Человек покорил 3 стихии: землю, огонь и воду. Осталось покорить 4-ю – воздух. Для этого нужны аппараты тяжелее воздуха. Воздушный шар – игрушка в руках ветра. Это я запишу. О, моя рукопись. Не горюй, Жюль. Теперь тебя прочтет весь мир. Что-то... Мы теряем высоту. Вижу. Что случилось? Сейчас. Клапан заело. Что нужно делать? Так, давай освобождаться от балласта. Мы падаем? Еще как. Если нам не удастся зацепиться, вон за те деревья мы погибли. Погибли? Что за чушь? Я еще не начинал жить. Напрасно терял время. Нужно торопиться жить, Жюль. Жизнь коротка, вот тебе доказательство. Они падают. Гони! Гони! Ну, теперь держись, Жюль. Вы живы, мсье? Жив, жив. О. Спасибо, месье. О, Жюль! Жюль! Ну, да, открой глаза, ну. Так, проверим, что тут. Так, коленка, все в порядке. Ну, поднимайся. Цел, цел. Да, все в порядке, друг. Благодарю. Так. Жюль Верн, драматург. Анарина Морель. Я счастлив, мадемуазель. Верн. Я запомню это имя. Мою пьесу играют в театре Александра Дюма, и я бы хотел... О. А вам приходилось встречаться с Дюма? Да, я с ним знаком. Боже, вы счастливый человек. О, папа! Папа, ты только послушай. Подожди, подожди. Мы спасли человека, который видел самого Дюма. Мы приехали из Амьена. Вот как из Амьена. В Париже мы всего 2 недели. Не двигайтесь. Внимание. Мсье? Прекрасно. И все-таки спеши жить, Жюль. Спеши сделать все, на что ты способен. О, слава богу, что обошлось все благополучно. Могло бы кончиться по-другому. Да. Если бы ты испустил дух на руках этой прекрасной незнакомки, кем бы ты остался в ее памяти? Человеком, который видел самого Дюма? Я тебя знаю, Жюль, и знаю, что ты способен на большее.
Ты пьесу пишешь? Нет, повесть. О чем же? О путешествии на воздушном шаре. Но неужели на Земле не осталось места, достойного внимания писателя? Я и не собираюсь всю жизнь витать в облаках. Вот закончу повесть и спущусь на землю. Более того, я даже намереваюсь отправиться вглубь земли, к ее центру. Как ты думаешь, тебе за это заплатят? Не уверен. Не мешало бы кое-что купить. Мне ничего не нужно. Лично у меня есть все. Бумага, чернила, перо. Наконец ты. И весь мир. Посмотри, как он огромен и беспределен. Нет, определенно, я богач. Если так, купи в своем мире что-нибудь на ужин. Что ж, пойду-ка я расскажу о твоем богатстве лавочнику. Может быть, он продлит нам кредит. Добрый день, месье. Добрый день. Аэростат с температурным управлением. Откуда вы знаете все это? Вы физик? Химик? Нет. Образование? Юрист. Правильно. Хватит сюсюкать перед детьми. Давно пора заменить чудеса фей чудесами науки. Сколько вам лет? Да, вы правы. Никому это не интересно, даже вам самому. Скоро 34. Возраст Христа. Но, судя по вашему цветущему виду, проживете вы втрое больше. Так что большой беды не будет, если вы еще поработаете над рукописью. Тем не менее, я издам вашу книгу. Более того, я готов заключить договор на все последующие ваши книги. Но рукопись надо переработать, пока это лекция. И даже скучная лекция. Просто непонятно, как вы умудрились пройти мимо удивительных возможностей, которые открывает выбранная вами форма. Не история воздухоплавания, а история с воздухоплавателями. Вот что требуется сделать. Превратить это в роман. Вы поняли? Публика хочет, чтобы ее занимали, а не учили. Обратили внимание, как называется наш журнал? Воспитание и развлечение. Мы должны учить и воспитывать, развлекая. Сколько вам понадобится на переработку? Год, полгода? Я сделаю все в 2 недели. Я умею работать, месье. Встаю в 5 утра и работаю до обеда. А обедаю поздно вечером. Вам нужны деньги? Мне бы хотелось... Словом, деньги доставят мне радость, если я получу их за оконченную работу. Желаю успеха, месье Верн.
Матросы хотели бы поохотиться на акул. Акула в здешних водах? По всей видимости, это рыба молот. Капитан на судне вы, Джон. Благодарю вас, милорд. Что случилось, Эдуард? Сейчас увидим. Есть! Есть! Рад тебя видеть, дружище. Я рад бесконечно. Я встретил нашего несравненного, неподражаемого месье на улице. Оказывается, он только что приехал в Париж. Да, я сегодня из Африки. Посмотри на мой роскошный загар. Я сказал ему, что вы назначили мне свидание. Я примчался сюда, чтобы обнять старину И Жюля. очень кстати, друг мой. Я всегда кстати. Говорят, что ты без моего позволения в своей новой книжке вывела в одном из персонажей меня. Ничего подобного. В романе «С земли на Луну» действительно есть персонаж по имени Мишель Ардан, но... Не морочь голову. Ардан или Надар, перестановка слогов не помешала каждому парижанину узнать в этой фигуре меня. Я стал еще более знаменитым, чем был. Рассказывай. Ничего страшного. Ваш друг усадил вас в цилиндроконический снаряд, а потом выстрелил им из гигантской пушки. Это правда? Ну, каковы должны быть заряд и длина ствола этой пушки, чтобы снаряд мог достичь Луны? Теоретические расчеты я делал совместно с профессором Анри Гарсе. Ну что, Гарсе можно верить. А ты подумал, что при выстреле снаряда от гигантских перегрузок пассажиры могут быть раздавлены? Я изобрел специальное амортизационное устройство. И где же я теперь? Вращаетесь вокруг Луны, мой друг. В качестве ее спутника? Вот именно. Гениально. Позволяю. 1000 раз позволяю. Разрешаю впредь пользоваться мною по твоему усмотрению. Где ж ты еще найдешь такую колоритную фигуру? О, шампанское. Жуль, что случилось? Когда посыльный принес вашу записку, я решил, у вас неприятности, а вас просто распирает от радости. У тебя родился ребенок? Можно сказать и так. Сегодня мы будем праздновать рождение нового романа. Я не мог не прийти к вам. Мне тесно в комнате. Меня распирает грандиозность замысла. Это даже не роман, а серия романов. Возможно, трилогия. Это будет лучшее из того, что я написал. Подожди, а что будет со мной? Ты собираешься меня возвращать на Землю? Только не сейчас. Пожалуйста, поворачивайся вокруг Луны. Продовольствия хватит на полгода. Как будет называться ваш новый роман? Что сообщить в проспектах вашим читателям? Название придет само. Впрочем, сообщите так. Дети капитана Гранта. Кто он, этот капитан Грант? Шотландец, который не может примириться с тем, что Англия поработила Шотландию. Какое вам дело до шотландских проблем? Это проблема угнетателей и угнетенных. Мое сердце всегда на стороне последних, будь то венгр, шотландец, индус или болгарин. И мое перо будет верно служить им. У вас большое сердце, Жуль. Оно готово принять в себя боль каждого. Выдержит ли оно? Вчера я получил письмо от учеников парижских школ. Его подписали 15 000 школьников. Вот что они пишут. Талантливый учитель по всем предметам. Это обо мне. Что они хотят? Они просят написать географический роман, в котором были бы и приключения, и полезные сведения о науке. Вы же не станете удовлетворять просьбу каждого школьника? А почему бы и нет? Счастлив писатель, у которого есть такие читатели. Положим, читатели должны быть счастливы не менее. Итак, история с географией. А может быть так. Занимательная география. Послушайте, как я завязал сюжет. Шотландское судно охотится на акулу. Акула поймана, ей вспарывают желудок и обнаруживает бутылку. И что же в бутылке? В бутылке.
Бутылка фирмы Клико. Вам виднее, дорогой майор. Интересно, там что-нибудь есть? А вот это мы сейчас увидим. Олбинет? Записка. Осторожно, это. Позвольте. Ничего не разобрать. Похоже, здесь 3 документа, копии одного и того же. Написанного на 3 разных языках. Вот это английский. Да. Французском. Французском? И Немецком. вы хорошо знаете этот язык? Да, милорд. Прекрасно. К сожалению, бумага сильно попорчена морской водой. Трудно что-либо Ну, разобрать. хотя бы общий смысл, Эдуард. Уцелевших слов очень немного. Наверное, они дополняют друг друга. В самом деле, не уничтожила же морская вода в 3 документах слова на одних и тех же местах? Да. Что, если попробовать соединить уцелевшие обрывки слов из всех записок? С большой буквы «гр». Может быть, речь идет о каком-то мистере «гр». Вот здесь рядом слово «скип». Очевидно, это скипер, капитан? Ну, конечно, речь идет о капитане, потерпевшего крушение судна. Ну вот видите, мы уже кое-что знаем. Отлично, господа, отлично. Дальше, Эдуард. Вот в немецком варианте «граус». Что это такое? Раус. Это только часть слова. Вот последние 2 слова, их легко разобрать. Окажите им. Окажите Попробуем им. соединить со Окажите. словом assistance. Что Получится, получится? окажите им помощь. Да, верно, окажите им помощь. Окажите им помощь, они нуждаются в помощи. Дальше, Теперь вот Эдуард. в немецком варианте сохранилось слово «глаз». В английском на том же месте «go». Го. Получаем «Глазго». Глазго. Очевидно, Глазго. речь идет о судне из порта Глазго. Браво, Джон. Друзья, решительно французский вариант наиболее полон из всех 3. Да, вы Ага. правы, А милорд. что, Ой, Нет. здесь даже цифры есть. А что обозначает слово «онжи»? Ну, житю, долгота. И действительно есть какие-то цифры. Это же широта. 37 градусов, 11 минут. Да, браво, Джон, наконец-то у нас есть хоть одно точное указание. Так, А где же долгота? Не все сразу, кузен. Смотрите, в немецком варианте есть 2 очень важных слова. «Цвай» и «атросен». вернее Матрос. Вот здесь сказать, «атросен». матросен. Очевидно, речь идет о капитане и 2 матросах. Астраль. Остраль, да-да, Южный. здесь. А, Мгм, и да. Стало быть, крушение произошло в южном полушарии? Посмотрим, нет ли указания на название страны. Обратите внимание на слово «агони». Может Агони. быть, Патагония? Патагония? Там. Совершенно верно. 37-я параллель проходит через Патагонию и далее через Атлантический океан. Хорошо. Итак, продолжим наши догадки, господа. 2 матроса и капитан достигли чего? Контан, контин, контан, континент. Материка. Материка. Прошу обратить на это ваше внимание, господа, что именно материка, а не острова. Какова же их судьба? Так, Они призонье. пленники. Чьи же пленники? Крюэль Эндиен. Жестоких индейцев. О, Господи, Достаточно ли убедительно это для вас? конечно. Я, кажется, догадываюсь, как звали капитана. Здесь во французском варианте записки сохранилось слово «ан». Оно совпадает с буквами «гр» в английском варианте. Значит, капитана звали Грант? Грант. Грант. Не тот ли это отважный шотландец, который хотел основать новую Шотландию где-то в Тихом океане? Независимую Шотландию. Свободную от власти Англии. Да. Мне кажется, что вы правы. Это именно тот Грант. Вот.
30 мая. Перу, Кальяо, Глазго, Британия, Грант. Так вот, в 59 году он отправился из Глазго на трехмачтовом судне «Британия», и с тех пор о нем ничего не известно. Теперь нет никаких сомнений. Это он. Значит, нам известно все? Почти все. Я сейчас попытаюсь восстановить текст этой записки. Итак, 7 июня 1860 года трехмачтовое судно «Британия» из порта Глазго затонуло у берегов Патагонии в южном полушарии. 2 матроса и капитан Грант попытаются достигнуть берега, где попадут в плен к жестоким индейцам. Этот документ был брошен под... Это нам пока неизвестно. Долготы и 37 градусом 11 минутами широты. Прекрасно, Эдуард. Окажите им помощь, иначе их ждет гибель. Если эти несчастные снова увидят свою родину, то они будут обязаны этим счастьем нам. Они увидят родину. Этот документ настолько ясен и достоверен, что Англия не может не прийти на помощь 3 своим сыновьям, выброшенным на пустынный берег. Обращаться к лорду Гленарвану, портсудну Дункан. О! Мы хотели бы увидеть лорда Гленарвана. Его нет на борту, мисс. Лорда нет на судне. Если угодно, я провожу вас к леди Гленарван. Нет, нам нужен сам лорд Гленарван. Извините моего брата, сударь. Он устал. Мы приехали издалека. А может быть, нам разрешат подождать лорда здесь, на судне? Для меня это большая честь, сударыня. Я капитан этого судна, Джон Манглс, к вашим услугам. Мэри Грант. А это мой брат Роберт. Мэри Грант? Да. Не дочка ли вы капитана Гранта? Да, сударь. Мэри Грант? Позвольте вам представить, мисс, леди Гленарван. Прошу вас. Прошу. Сударыня, Мэри Грант. ваш муж поместил объявление в Таймсе. Умоляю, скажите, что вам известно о крушении Британии? Жив ли наш отец? Девочка моя, я не хочу внушать вам призрачных надежд. Говорите, сударыня, говорите. Я умею переносить горе. Но может случиться так, что вы скоро увидите своего отца. Прошу вас. Вы можете представить нашу радость, когда нам, наконец, удалось восстановить текст этих записок. Они были написаны на 3 языках – английском, французском и немецком. К сожалению, вода пощадила только несколько слов. А где же документ, сударыня? Мне бы хотелось увидеть почерк своего отца. Лорд Гленарван отвез его в Адмиралтейство. Он надеется добиться отправки судна на поиски капитана Гранта. Возможно ли это? Да благословит Бог вас и вашего супруга. Каждый бы на нашем месте сделал бы то же самое, лишь бы оправдалась надежда, которую я заронила в вашем сердце. У этих людей нет сердца. Они отказали? Они заявили, что документ темен, непонятен, что катастрофа произошла 4 года назад и что очень мало шансов отыскать их. Уверяли, что они попали в плен к индейцам и были увезены вглубь страны, и что нельзя же обыскать всю Патагонию ради 3 человек, 3 шотландцев. Что поиски погубят больше людей, чем спасут, словом. Приводили все доводы, решив заранее отказать. Они помнят проекты капитана независимой Шотландии. И теперь несчастный Грант безвозвратно погиб. Эдуард, мисс Мэри
и ее брат Роберт – дети капитана Гранта. Это их лорды Адмиралтейства только что обрекли на сиротство. Мисс Мэри. Дорогая мисс, если бы я знал, что вы... Джон. Мы сами отправимся к этим господам. Нет, Роберт, нет. Поблагодарим милых хозяев за все, что они сделали для нас. Мы этого никогда не забудем. И удалимся. Что вы собираетесь делать? Я брошусь к ногам королевы. Посмотрим, останется ли она глуха к словам двух детей, молящих спасти их отца. Вам не пробиться к королеве. Мэри Грант. Выслушайте меня. Эдуард. Капитан Грант, бросая в море это письмо, вверял свою судьбу тому, кому оно попадет в руки. Оно попало к нам. Что вы хотите сказать? Я хочу сказать, что начать супружескую жизнь добрым делом – великое счастье. Вот вы, Эдуард, задумали это увеселительное путешествие, чтобы порадовать меня. Но можно ли испытать большую радость? Можно ли принести большую пользу, чем спасая несчастных, которым отказалась помочь их родина? Да, вы поняли меня, Эдуард. Дункан – доброе, надежное судно, не так ли, капитан Манглс? Разумеется, сударыня. Любой моряк может только мечтать о таком судне. Значит, Дункан может смело плыть в южные моря? Да куда угодно, хоть на край света или даже вокруг него. Тогда в путь же, друзья. Поплывем на поиски капитана Гранта. Двадцать 26 июля 1864 года Дункан покинул берега Шотландии и отправился на поиски капитана Гранта. Роберт! Доброе утро, мисс. Доброе утро, капитан. Не волнуйтесь за мальчика. Он где-то здесь. Я только что видел его на палубе. Ку-ку! Роберт, вернись! Капитан, прикажите ему.
Этот мальчишка просто насмехается над морской болезнью. Обещаю вам, что вскоре мы представим капитану Гранту лихого молодца. Да услышит вас с неба, капитан. Будем надеяться, мисс Мэри. Роберт, осторожней! Доброе утро. Доброе утро, милорд. Я надеюсь, что мы отыщем этого достойного капитана. У нас самое быстроходное судно и лучший в мире экипаж. Вам нравится Дункан, мисс Мэри? Да. Я думаю, что он дает 15 узлов. Да, прибавьте еще 2, и вы не ошибетесь. Судя по всему, вы недурно разбираетесь в морском деле, мисс Мэри. В таком случае в лице капитана Джона вы найдете хорошего друга. Морскую профессию он ставит выше всякой другой на свете. Я с детства проводила время на кораблях отца. И теперь, если понадобится, я смогу взять рифы. Вы слышали, Джон? Ваш экипаж пополнился еще одним славным моряком. 2, милорд. Я сделаю из этого мальчугана отличного юнгу. Или я не Джон Манглс. Олбинин. Как спали, Олбинет? Вы сегодня выглядите бледнее, чем обычно. Вообще не спал, милорд. Это проклятая качка. Помилуйте, море сегодня гладкое, как атласная простыня. Боже мой, куда он все время проваливается? Кто он? Да пол же, милорд. Это не пол, а палубы. И что с вами будет, если ветерок посвежее? Лучше вообще об этом не думать. Тогда вы потеряете своего верного слугу. Нам вас будет очень не хватать, Олбинет. Говорят, что усопших опускают прямо в пучину. И привязывают к ногам ядро. Вот именно, Олбинет, поэтому постарайтесь сберечь для нас, для всех, вашу драгоценную жизнь и позаботьтесь о завтраке. А мы покажем мисс Мэри судно. Что бы ни случилось, милорд, вы можете рассчитывать на завтрак вовремя. Вот это мужской разговор, Олбинет. Майор, вы идете с нами? Если прикажете. Оставьте его, Эдуард. Пока майор в облаках дыма, ему не до нас. Видите ли, мисс Мэри, наш майор даже во сне не выпускает свою сигару изо рта. Недурно. Чего-то, однако, не хватает. Я еще не пойму, чего. Да. Не хватает доктора Клоубони. Кого? Или, скажем, профессора Линденброка из «Путешествия к центру Земли». Понимаете, в каждом вашем романе, дорогой Жюль, присутствует ученый, эдакий популяризатор науки, который по ходу действия многое объясняет. Но это роман для юношества, и мне хотелось бы обойтись без скучных объяснений. Почему же скучно? Вы, как никто другой, умеете сделать полезное, увлекательным и интересным. И, кстати, больше всего вам удаются именно портреты людей науки. Стало быть, вы хотите, чтобы в сюжете появился ученый? Я просто настаиваю на этом. Вы вошли в литературу с романом нового типа. Вы сделали своей музой науку. Науку, которая наделила человека могуществом и помогла ему проникнуть в тайны природы. Я вам не советую отступать с этого пути. Его будут звать Жак Ильясен Франсуа Мари Паганель. Кого? Ученого, которого вы хотите увидеть на Дункане. Сказать по чести, я берег его для другого замысла, но вы правы. Отлично, Жюль, отлично. Значит, вы перепишете начало. А разве это не годится? Но там нет этого вашего... Паганеля. Да, Паганеля. Паганеля. Черт побери. Я уже заранее люблю его. Значит, пора ему появиться. Но откуда он возьмется на палубе Дункана? Кругом вода. Не упадет же он с неба? Вот именно с неба. Очень хорошо. Мой Паганель фигура экстравагантная, и появиться он должен необычно. Пусть он возникнет из ничего, из облака.
Стюарт? Вы стюард этого судна? Да, сэр. А я пассажир каюты номер 6. Каюта номер 6? Неви, а как ваше имя? Олбинет, сэр. Но... Итак, мой друг Олбинет, пора подумать о завтраке. Да не откладывая. Уже 36 часов, как я ничего не брал в рот. Вернее сказать, я проспал 36 часов, что вполне простительно пассажиру, который примчался без остановки прямо из Парижа в Глазго. Скажите, пожалуйста, в котором часу у вас завтрак? В 9. О, пардон. Excusez-moi. Сейчас. Момент. Где же? Еще нет и 8. Ну, тогда, мой друг Олбинет, принесите-ка мне, пожалуйста, печенье и стаканчик черри. А где капитан? Еще не вставал, да? А помощник капитана? Ну... Тоже спит. Ну, к счастью, погода хорошая, судно идет само собой. Сэр, вот и капитан. О! Enchanté, месье. Очень рад познакомиться с вами. Позвольте пожать вашу руку. Я не сделал этого 3-го дня вечером, только потому что в момент отплытия не следует никому мешать. А сегодня я очень рад познакомиться с вами. Ну, теперь мы познакомились, стали старыми друзьями. Давайте поболтаем немножко. Скажите мне, вы довольны своей Шотландией? Позвольте, о какой Шотландии вы говорите? Ну, о Шотландии, на которой мы находимся. Это прекрасное судно. Мне расхваливали его качество и достоинство его командира, капитана Бертона. Кстати, вы не родственник великого африканского путешественника Бертона. В таком случае примите мои поздравления. Сэр, я не только не родственник путешественника Бертона, но даже и не капитан Бертон. Значит, я разговариваю с его помощником, мистером Барднесом. Мистер Барднес? О, пассажиры! Пассажиры! Чудесно! Мадемуазель, мадам, мсье, мне чрезвычайно приятно увидеть... Лорд Гленнерван. О, милорд! Вы извините, что я сам представляюсь вам, но в море, мне кажется, можно несколько отступить от светского этикета. Надеюсь, наше путешествие в обществе этих прекрасных дам покажется нам коротким и приятным. Сэр, с кем имею честь говорить? О, Жак Элиассон Франсуа Мари Паганель, секретарь Парижского географического общества. Член-корреспондент географических обществ Берлина, Бомбея, Дармштадта, Лейпцига, Лондона, Петербурга, Вены, Нью-Йорка, а также почетный член Королевского географического и этнографического института Восточной Индии. Господа, вы видите перед собой человека, который 20 лет изучал географию, не выходя из кабинета, и, наконец, решив заняться ею практически, направляется теперь в Индию, чтобы связать в одно целое труды великих путешественников. Мсье Олбинет? Месье Паганель. Да. Позвольте мне задать вам один вопрос. Хоть 20, милорд. Разговор с вами для меня одно удовольствие. Вы поднялись на борт этого судна 3-го дня вечером? Да, милорд, в 8 часов вечера. Прямо из вагона я бросился в кэб. Из кэба на Шотландию, ведь я еще из Парижа заказал. Благодарю. Каюту номер 6. На палубе было темно, я никого не видел. Был очень утомлен, и к тому же я знал, во избежание морской болезни полезно улечься на койку. И не вставать с нее в первые дни плавания. Поверьте, я лег и самым добросовестным образом проспал 36 часов. Все ясно, мы все как раз были в церкви. Итак, месье Паганель, вы направляетесь в Калькутту? Да, милорд, всю свою жизнь я лелеял мечту увидеть Индию. Наконец-то моя мечта осуществится. Я попаду на родину
слонов. Значит, вам не безразлично посетить именно эту страну, а не какую-нибудь другую? Было бы не только не безразлично, даже, я бы сказал, неприятно, милорд, так как у меня имеются рекомендательные письма к лорду Сомерсету, генерал-губернатору Индии. Да, еще дано поручение географическим обществам. Вам дано поручение? Моя мечта осуществить то, чего не удалось еще ни одному путешественнику. Обследовать течение реки Цангпо, которая с севера огибает Гималайские горы. Не сливается ли она в области Ассамы с рекой Брахмапутрой? А уж тому путешественнику, которому удастся осветить этот вопрос, будет обеспечена золотая медаль. Господин Паганель, это бесспорно прекрасное путешествие, и наука вам будет за него признательна. Но я не могу дольше вас держать в неведении. Дело в том, что в ближайшее время вам придется отказаться от удовольствия побывать в Индии. Comment? Отказаться? Почему? Потому что вы плывете в сторону противоположную полуострову Индостан. Что за шутки? Капитан Бертон. Я не капитан Бертон. Да, пардон, мистер Барднес. Я не Барднес. А, Шотландия, я надеюсь. Это судно не Шотландия. А как же оно, по-вашему, называется? Оно называется Дункан. Скажите, пожалуйста, милейший, как называется ваша... По-моему, это верх рассеянности. Плыть в Америку, когда собрался в Индию. А знаете, я ведь слышал о нем. И здесь нет ничего удивительного для меня. Жак Паганель выдающийся ученый. Но еще больше он известен своими злоключениями. Да? Однажды он издал прекрасную карту Австралии, куда умудрился втиснуть Японию. Ну что ж мы будем делать с этим беднягой? Не можем же мы взять его с собой в Патагонию? А почему бы и нет? Разве мы должны отвечать за его рассеянность? Если бы он сел не в тот поезд, он бы не смог его повернуть обратно. Конечно, нет. Но он сошел бы на ближайшей станции. Он может это сделать в первой гавани, где мы остановимся. Господин Паганель! Да? Что вы там ищете? Я заблудился на этом вашем Дункане. Подождите, я вам сейчас помогу. Да-да, прошу вас, помогите. Я хочу вернуться к вам. Позвольте вас проводить, сэр. Да-да, спасибо. Что же мы будем делать с этим беднягой Паганелем? Только со мной могло такое случиться. Но завтрак не должен от этого пострадать. Простите, господин Паганель, но вы заняли место капитана. О, Прошу. пардон. Пардон. Все-таки приключение удивительное. Придется мне все-таки примириться с этим. Ну, что поделаешь. А моя каюта? Заказанная на Шотландии, а мой багаж? А моя одежда? О Шотландии вам придется позабыть. Ну и куда идет ваш Дункан? В Америку, господин Паганель. В Америку? Да. А куда именно? Консепсьон. В Чили? В Чили? Как я теперь покажусь на заседании географического общества? Ну, не отчаивайтесь, господин Паганель. Скоро мы зайдем на остров Мадейра, и там вы пересядете на другое судно, которое доставит вас обратно в Европу. О, благодарю вас, господин Паганель. Но мне кажется, что Дункан это, пожалуйста, это прогулочная яхта, не спа? Совершенно верно, сэр.
И принадлежит она лорду Гленнервану. Который просит вас без стеснения пользоваться его гостеприимством. Я бесконечно благодарен вам, милорд. Но разрешите мне высказать весьма простое соображение. Индия – это прекрасная страна, она полна неожиданностей для путешественников. Да, мы, наверное, не бывали там. А поскольку у вас увеселительное путешествие, то стоит вам немножко повернуть руль, и Дункан направится прямо в Калькутту. Господин Паганель, если бы это было увеселительное путешествие, я, не задумываясь, бы сказала, давайте все вместе направимся в Индию. И я думаю, лорд Гленнерван не был бы против. Но дело в том, что наш Дункан плывет в Америку на поиски капитана Гранта, судно которого потерпело крушение у берегов Патагонии. Так, капитан Грант, я что-то о нем читал во французских газетах. Это, кажется, речь идет о записке, найденной в бутылке. Да. Выходит, мисс Грант? Мисс Грант и ее брат Роберт – дети этого отважного капитана. Mes enfants. Позвольте мне выразить надежду в благополучном исходе вашего предприятия. Благодарю вас, господин Паганель. Я не перестаю молить Бога о том, чтобы мой отец оказался жив. Тогда мы найдем его. Мадам, мезами, я безгранично восхищен вашим поступком. Пусть ваша яхта продолжает свой путь. Я не простил бы себе, если бы задержал ее хоть на один день. А не хотите ли вы, господин Паганель, присоединиться к нашей экспедиции? С удовольствием, мадам, но мне нужно выполнить данное мне поручение. Придется мне сойти на первой же стоянке. Значит, на Канарских островах? Объем? Тогда на Канарских островах. Ну что же, господин Паганель, я рад возможности видеть вас несколько дней гостем на моей яхте. Но мне еще повезло, что я ошибся судном так удачно. А где этот документ? Я бы хотел взглянуть на него. Пик Тенерифе. Милорд, я буду с вами говорить на чистоту. Скажите, вы собирались до моего появления делать остановку на Канарских островах? Нет. Ну а зачем тогда туда заходить? Канарские острова слишком хорошо известны. О них все написано, все сказано. Да, на них открыть что-либо новое трудно. И развлечений мало. Ну, что касается развлечений, то для географа все интересно. Уметь видеть – это наука. Но открыть что-либо там после великого Гумбольдта невозможно. Он поднялся на самую вершину пика Тенерифе. Там даже негде было сесть. Спрашивается, что делать Паганелю на этой горе после такого великого ученого, а? Что же вы намерены предпринять, господин Паганель? А где вы собирались делать следующую остановку? В Концепсионе. В Чили. Ай, черт возьми, меня это чрезвычайно отдаляет от Индии. Ничего страшного. Как только мы обогнем Южную Америку, вы начнете к ней приближаться.
Ну, это-то я знаю. Ну и не все ли вам равно, попадете в Ост или в Вест-Индию? О, милорд, такой довод не приходил мне в голову. Господин Паганель, а не отправиться ли вам вместе с нами? Но, миледи, а мое поручение? Месье Паганель, предупреждаю, мы пройдем Магеллановым проливом. Сэр, вы искуситель. А потом вы должны принять во внимание, что Франция могла бы разделить с Шотландией честь участвовать в этой экспедиции. А географ был бы полезен на нашей экспедиции. Правильно, Роберт. К тому же, что может быть прекраснее, чем поставить науку на службу людям? Вот это хорошо сказано. И потом вы, так же, как и мы, должны положиться на волю случая, вернее, провидения. Оно дало нам в руки это письмо, и мы отправились в путешествие. Оно же привело вас на Дункан. Так не покидайте нас, месье Паганель. Знаете, господа, что я думаю? Вы хотите, чтобы я остался? Ох, не лукавьте, Паганель. Вам самому смертельно этого хочется. Чертовски! Но я стеснялся в этом признаться. Seus barões, as armas seus barões assinalados, que ao se tentar para Lusitana por mares, mares, по-испански mares море, por mares nunca de antes navegados, passem ainda além da Prabana, canto primeiro. Олбинет! Что вам угодно, сэр? Воссой шуномен дебень, Олбинет. Прошу прощения, я не совсем точно понял вас. Воссой шуномен дебень, сеньор. Ваш компрандеш? Здесь очень шумно, сэр. Я вам хотел сказать, что вы очень хороший человек, Олбинет. Стоп, машина! Экватор! Прошу со мной. Месье Паганель. Да? Мы все вас поздравляем. С чем вы меня поздравляете? Ну как же, с весьма знаменательным А событием. почему стреляла пушка? Что происходит? А вот это вы сейчас узнаете. Прошу. Экватор! Господа! Очки! Господа! Возьмите очки! Прощайте, Паганель.
Завтрак готов, мсье. Идите к черту со своим завтраком, Олбинет. Я веду корабль через узкость. Мы в Магеллановом проливе. Ну так бросьте якорь, мсье, а то завтрак остынет. К черту, Олбинет, к черту. Меня зовут Анри. Мсье, каждый раз, когда вы пишете новый роман, вы начинаете путать мое имя. А? Так это же большая честь быть прототипом литературного героя. Честь. Я прочитал вашу последнюю книжку. Этот тип, которого вы нарисовали с меня, мне совсем не понравился. Довольно недалекий малый. Разве? Мне бы не хотелось выглядеть посмешищем. Осмелюсь доложить, у меня есть невеста. Но она, правда, не читает книжек. Но мало ли, что скажут злые языки. Ну, хорошо, хорошо. Хорошо. Я обещаю, что в новом романе вы будете выглядеть настоящим героем. Совершите уйму подвигов и погибнете, как храбрец. Мне не нравятся такие шутки, мсье. Даже если они проделываются с моей копией. Не обижайтесь, Анри. Я подумаю, как с вами быть. Так что передать зайчьему рагу? А у нас сегодня зайчий рагу? Да. Ну, передайте ему, что я сейчас приду. Вот как раз то, что нам нужно. Спасибо. Я вас часто вижу тут. И вижу, что вы знаете толк в книгах. Я могу предложить вам вот эту. И я уверяю вас, что вы получите бессонную ночь. Вы улыбаетесь. Но спросите любого парижского мальчишку, знающего грамоту, он скажет, весь Париж зачитывается романами Жюль Верна. А кто он, этот Жюль Верн? Как вы не знаете, кто такой Жюль Верн? Жюль Верн – это знаменитый путешественник. Он объехал весь мир, и вы знаете, он даже спускался в кратер действующего вулкана. Стало быть, он описывает то, что видел. Это-то и подкупает в его сочинениях. Детали, подробности, которых нельзя придумать. Вряд ли это можно сказать о книге, которую вы держите в руках. Или автор сидел и в том снаряде, который отправился с Земли на Луну. Значит, вы читали эту книгу? Право. Вы придираетесь, месье. Ну, какой же парижанин откажет себе в удовольствии чуть-чуть приукрасить свой рассказ? Я слышал, что Жюль Верн из Нанта. Боже мой, Нант, Париж. Все это вместе называется Франция. А Жюль Верн – настоящий француз. Этим все сказано. Ну, ерунда. Ну, никакого Жюль Верна не существует. Что? Под этим псевдонимом работает целое географическое общество. Ну, что ты говоришь, Поль? Ну, как-то можно не существует. На этом основании можно отрицать и Господа Бога. Только потому, что он сделал очень много. Жюль Верн существует. Поверьте мне. И скоро он нас порадует новым романом, который называется «Капитан Грант». Кто это, капитан Грант? Кто такой капитан Грант? Это
Знаменитый английский пират. Сказочно богатый тип. Будьте здоровы. Право, Коль, ты меня удивляешь. Ну как это что-то новое? Абсолютно достоверные сведения. Ну сам подумай, может ли один человек успевать столько писать? А знаете, с кем вы сейчас разговаривали? С самим Жюль Верном. Да не может быть. Слушайте, а кто из них Жюль Верн? Вот этот, высокий и худой, с лицом, обветренным дальними странствиями. Вот вы и знаменитый, мой друг. Благодаря вам, месье? Нет. Мне лишь посчастливилось вставить в оправу драгоценный камень, имя которому Жюль Верн. Так что благодарите свою ясную голову и редкое трудолюбие. Но вам надлежит выдержать нелегкое испытание. Испытание славой. Это испытание для лентяев. Но для меня праздность – пытка. Только труд – источник единственного и подлинного счастья. Так уж устроена жизнь. Одни делают вино, другие пьют его. Вот и писатель. Он выращивает виноград и производит из него вино, а читатель пьет его. Хотел бы я взглянуть на ваш виноградник, Жюль. Скажу без ложной скромности, он огромен. Я задался целью написать 100 романов. Осторожнее, Жюль, вы побьете все рекорды плодовитости. Плодовитость. Вот добродетель, которую не признают слабосильные. Я работаю, как ломовая лошадь, и если отдыхаю, то в своей упряжке. Я напишу 100 книг. Хорошо. Или я не Хорошо, Жюль Верн. Хорошо. Но вернемся к нашему 5-му роману. Ну что, добрались Гленарван и его друзья до Патагонии? Пока нет. Они не торопятся. Торопиться им незачем. Хотя бы потому, что Патагония и завтра будет там, где была вчера. Сейчас Дункан тут, в проливе Магеллана. Вот она, Америка. А где же Патагония, господин Паганель? Это и есть Патагония. Так называется южная часть американского материка. А там, на юге, огненная земля. Где? Где, господин Паганель? На этом берегу Патагония. А все, что на южном берегу пролива, называется Смотрите, огненной смотрите, землей. господин Паганель. Там разбитый корабль. Где? Где? Нет. Если это даже судно, то не Британия. Капитан Грант точно указал широту кораблекрушения. 37 градусов 11 минут. Вот так оно и есть. Это верхушка подводной скалы. А где же мы находимся? А мы находимся на широте 52 градуса 37 минут. Вот, пройдем пролив, выйдем в океан и вдоль западного побережья Америки поднимемся до 37-й параллели.
Подумать только, великий Колумб даже не подозревал, что он открыл новый свет. Почему? 4 раза он приставал к Америке у различных берегов. Притом считая эти берега китайскими или японскими. Увы, Америка даже не унаследовала его имени. Кто же первым догадался, что Америка – это Америка? Магеллан, по пути которого мы плывем. В 1520 году на своем судне «Тринидад» он первым прошел через этот пролив. Ах, какую он должен был почувствовать радость, когда перед его глазами, сверкая под лучами солнца, раскинулось новое море. Вот оно! Океан! Тихий океан! В конце сентября пассажиры Дункана искали следы крушения Британии у берегов Южной Америки в районе 37-й параллели. Паганель, я рассчитываю на вашу проницательность. Не ошибочно ли наше толкование документа? Логично ли дополненные нами слова? Разве слово «Патагония» не бросается в глаза? А слово «индейцы»? Разве оно не говорит о том, что потерпевшие крушение попали в плен к индейцам? Последний вывод кажется мне неправильным. Что вы хотите сказать? Я хочу этим сказать, что капитан Грант уже в плену у индейцев. Но этого не может быть. Вместо того, чтобы читать «станут пленниками», нужно читать «стали пленниками». И почему не может быть? Нет, это невозможно, мой друг. Mais pourquoi? Бутылка могла быть брошена только тогда, когда корабль разбился о скал. А почему потерпевшие крушение не могли это сделать после того, как индейцы увели их вглубь материка? Да потому что, дорогой Паганель, чтобы бросить бутылку в море, надо быть у моря. Или за отсутствием моря у рек, впадающих в него. Так вы думаете? Я думаю, надо следовать вдоль 37-й параллели до той точки, где эта параллель уходит в Атлантический океан. Смотрите, вот Рио-Негро, вот Рио-Колорадо. Любая из этих рек свободно могла унести в море бутылку с документом. А если наши друзья там томятся в плену и ждут избавления, можем ли мы обмануть их надежды? Если мы на нашем прямом пути не встретим следов капитана Гранта, двинемся по 37-й параллели дальше, за океан. Да. Мой отец там. И мы найдем его, мой мальчик, где бы он ни был. Господин Паганель, как мне благодарить вас за вашу самоотверженность, которая подвергнет вас стольким опасностям? Опасностям? Кто здесь сказал слово «опасность»? Не я. Итак, решено. Мы отправляемся и немедленно. Кто же пойдет? Ну, через Анды придется идти пешком, значит, только мужчины. Я думаю, пойдет лорд Гленнерван. Майор Макнапс, он никому не уступит свое место. Ну и ваш покорный слуга Жак Паганель. А я? Роберт. А почему бы нет? Юноши закаляются в путешествии. Милорд,
Если вы не хотите потерять верного слугу, возьмите меня с собой. Лучше проглотить индейскую стрелу, чем держать этот вечный ком в горле. Меня мутит от одного вида палубы. Позвольте мне еще раз ступить на твердую землю. Ну что ж, я не против. И в Вандах, и в Пампасах нам надо будет заботиться о своих желудках. Никто лучше Олбинета этого не сделает. Что же с вами делать, Олбинет? Только вам придется научиться держать в руках не только половник, но и ружье. Эту честь надо любезно предоставить майору. Я мечтаю быть его учеником. Ну что ж, Олбинет, обещаю научить вас обращаться с оружием так же легко, как вы обращаетесь с кастрюлями. Но не даром. В обмен на вкусные завтраки и обеды. Буду стараться, господин Макнапс. Итак, Дункан должен ждать нас на Атлантическом побережье. Да, между мысом Корриентес и Сан-Антонио. Значит, меня вы не берете? Дорогой Джон, мы оставляем на яхте самое драгоценное, что у нас есть. Наших пассажирок. Мы с Мэри остаемся. Элен, разлука будет недолгой. Да, я понимаю вас. К тому же это даже не путешествие. А что же это? Так, обыкновенная прогулка. Если хотите переход, и мы совершим его, как совершают путь земной все честные люди под благородным девизом «Трансире бенефациендо» – идти, творя добро. Весла на воду. В конце октября путешественники впервые вступили на землю Патагонии. Им предстояло перевалить через высокую цепь кордильер и далее пересечь всю Южную Америку по 37-й параллели. A uma pessoa. É preciso ajudar a uma pessoa. É preciso ajudar a uma pessoa. Os filhos do Capitão Grant. Cadeia de montanhas. Cadeia de montanhas. Oye, los mulos están cansados. Bueno, esperaremos la noche. É preciso ajudar a uma pessoa. Что за язык? Звучный, гармоничный, будто вылитый из металла. Эй, сеньор! Até onde cadeia... Até onde cadeia de montanhas? No lo entiendo. ¿Vos comprendéis? No, no lo entiendo, señor. Паганель, как ваши успехи в испанском? Отлично, милорд.
Но наши друзья говорят на аурукуанском наречии. Они меня не понимают. Вы, кажется, не верите в мои лингвистические способности, господин Макнапс? Не поставлю и шотландского фунта. Ну что ж, посмотрим. Когда мы перевалим Анды и встретим человека, говорящего на истинном языке Великого Колумба, я вам докажу, что вы ошибаетесь. Пари! Пари! Ставлю свою подзорную трубу фирмы Секретан против вашего карабина Пурдимор Диксон. Я правильно назвал? Согласен. Ну, майор, больше вам не придется убивать фазанов и лисиц из вашего карабина. Разве только я вам его одолжу. Паганель, дорогой, если вам понадобится моя подзорная труба, она к вашим услугам. Милорд, будете нашим судьей. Есть два удобных перевала через Анды, но оба нам не подходят. Один лежит к северу, другой к югу от 37-й параллели. А вы можете предложить другой? Я имею в виду проход Антуко. Он идет по склону потухшего вулкана под 37 градусом 7 минутами южной широты. То есть почти на нашем пути. Вы знаете этот проход? Это едва заметная тропа. Пастухи-индейцы обычно перегоняют по ней скот с высоких склонов. Ну что ж, друзья, там, где проходят стада, пройдем и мы. Тем более этот проход ведет нас по прямой линии. Мне кажется, нет нужды так точно следовать 37-й параллели. Не всякий кратчайший путь есть прямая. Мы считаем, что капитан Грант в плену индейцев, а индейцев мы можем встретить только в Пампасах. Стало быть, через Кордильеры мы можем идти любым удобным для нас перевалом. Что вы на это возразите, Паганель? Пусть возразит сам капитан Грант. В его записке широта указана с точностью до минуты. Я бы не уклонялся от нее ни на полградуса. Только так, проходом Антука. Если мы даже не найдем капитана Гранта здесь, в Андах, то нам не в чем будет упрекнуть себя. Мы сделали все, что могли. Я согласен с Паганелем. Представьте себе, мой почтенный друг, что еще несколько лет назад в этих пустынных местах творилась настоящая золотая лихорадка. Да? Один чилийский крестьянин нашел в этой маленькой речушке слиток величиной с кулак. Сеньор знает эти края? А? Разумеется. Каким образом? Путешествовал здесь, в кресле.
Подожди, пока мы не протянем веревку. Слыхивал о такой речке. Ручаюсь, она не обозначена ни на одной карте мира. Да? Тогда надо дать ей название. Правильно, малыш. Речка без названия – это как человек без имени. Только как мы ее назовем? Рио... Рио-Глазго. Рио-Глазго. Красиво. Рио-Глазго. Пусть все узнают, что здесь когда-то прошли отважные шотландцы. Мне кажется, малыш, ты станешь великим путешественником. Кажется, я вижу проход Антухо. Вот это седло перевала, да? Правый, сеньор, это он и есть. Да-да. Вот перевал. Да, сеньор. Кондор, мой мальчик. Кондор. Царь Кордильер. Сеньор! Сеньор! Что там, Хосе?
Видите? Там! Где? Вон, видите то облако? ¿Qué pasa, José? ¿Pampero? Sí. Памперо. Что там, Эдуард? Памперо? А что такое Памперо, господин Паганель? Неприятная вещь, мой мальчик. Очень холодный юго-западный ветер. И нам придется испытать его на себе. Догоняйте, Нильсон, догоняйте! Перевал там. Значит, мы в проходе Антука? Да. Но животные дальше не пойдут. А люди? Люди есть люди. Что будем делать, друзья? Решайте быстрее, ибо вот-вот начнется Памперо. А в чем, собственно говоря, дело? Нужно перевалить через хребет. Вершины уже видны. А с той стороны мы легко раздобудем аргентинских лошадей и проводников. Так вперед же и без колебаний. Прощай, амиго! Вставай, малыш, вставай. Эдуард, надо делать привал! Роберт! Хорошо бы! Но где? Нет, милорд! Я могу еще идти!
Пропасть! Что с вами, Паганель? Я нашел прекрасное место для ночевки. Спускайтесь сюда. Эдуард, здесь удобная расщелина. Ночуем? Пол Беннет, чашечка горячего чаю никому бы не помешала сейчас. Так точно, сэр. Не помешало бы, но где добыть огонь? Под снегом должен расти сухой лишайник. Из породы льярета... Из породы дров, вы хотите сказать? Ну что ж, друзья, за дело! Что это? Лавина.
Что случилось? Через нас прошла лавина! Все живы? Что вы там ищете, любезный Пагане? Не потеряли ли вы мою подзорную трубу? Трубу? Нет, труба при мне. Надеюсь, она при мне и останется. А вот очки. Очки? Да. Очки. О, Боже, какое несчастье. Очки. Да нет, их уже не найдешь. Ну хорошо, что я чрезвычайно предусмотрителен. У меня всегда есть запасные очки. Где Роберт? Как, где? Роберт? Роберт! Роберт! За мной! Он поднялся наверх! Роберт! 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 Я же видел, как он поднялся наверх! Лавина. Надо спуститься вниз и обыскать весь склад. Пойдемте. Роберт! Почему вы решили, что он внизу? Ну а как же? Мы были в яме. Нас насыпало снегом. А он оказался на склоне. И его могла унести вниз. Роберт! Роберт! К месту ночевки и хорошенько обыскать склон. Только бы он был жив. И мы найдем его. Что это будут за поиски капитана Гранта, если они стоили жизни его сыну? Смотрите! Кто это? Кто стрелял? Кто это?
амиго. Это ты стрелял? Отличный выстрел. Испаньол? Индио. Индеец. Замечательно. Ну что ж, Паганель, дело за вами. No hay de qué. Siempre es necesario ayudar a una persona. Meus amigos, agradecen-le, сеньор. Месье Паганель, может быть, вы неправильно произносите? Ну да, произношение дьявольское. Ну, тогда попробуем иначе. Sin dúvida, un patagao. Dizeme, vos comprendéis? No comprendo. Ну, пусть меня повесит, если я понимаю, что происходит. А знаете что, мой ученый друг? Может быть, вы что-нибудь перепутали благодаря своей бесподобной рассеянности? Вы слишком много позволяете себе, майор. Так почему же вы его не понимаете? Да потому что этот туземец очень плохо говорит. А вы считаете, что он плохо говорит только потому, что вы его не понимаете? Ну, пожалуйста, я сейчас вам покажу книгу, по которой я ежедневно изучаю испанский язык. Пожалуйста. Что это? Это Лузиады, поэма великого Камоэнса. Камоэнс? Да. Пожалуйста. Мой несчастный друг Паганель. Камоэнс португалец. Вы уже 6 недель изучаете португальский язык. Португалец? Отправиться в Индию, а оказаться в Патагонии, изучать испанский язык, а выучить португальский. Знаете, если дело так дальше пойдет, то в один день вместо того, чтобы выбросить через окно сигару, я выброшу сам. Шутки шутками, но мы остались без переводчика. Друзья, не отчаивайтесь. Испанский и португальский столь похожи, что, как видите, я мог их даже перепутать. Но я думаю, что с помощью этого достойного патагонца скоро я буду знать 2 языка. Ну что ж, ставлю свою подзорную трубу. Так, против? Черт, у меня уже ничего, кроме очков, не осталось. Хорошо, пускай будут очки. Дело ведь не в них, а в принципе. Но предупреждаю, что на этот раз вы проиграете, майор. Посмотрим. Ну, хорошо, друзья. А сейчас прибегнем к языку жестов. Я Жак Паганель. А ты? Ты. Не-не-не-не-не, а ты — это я, Жак Паганель. Он майор Макнапс, лорд Гленнерван, Роберт. А ты? Yo. Indio. Португез. Не-не-не, я не португез, я француз. Я просто изучал португальский язык. Паганель, Макнапс, Талькав. Талькав. Очень красивое имя. Браво. Вот так, хорошо. Спасибо, сеньор. Большое спасибо. Vamos. Llevamos al chico. Он говорит, что надо Роберта снести вниз. Mi caballo abajo. Кабальо. А, лошадь. Он говорит, что хорошо, если бы у нас была лошадь. Паганель, дорогой, вы опять ничего не поняли. Талькав говорит, что его лошадь ждет внизу. Как-то вы поняли, что лошадь ждет его внизу? Ну, посмотрите. Штаны индейца подшиты кожей и лоснятся от лошадиного крупа. А на обуви следы от стремян. Значит, сюда он приехал верхом. Да, правильно. Aquí, cuidado. Здесь лучше. Bueno. Ну, как ты себя чувствуешь, Роберт? Талькав?
Я смогу идти сам. Да. Ну тогда попробуй встать. Попробуешь? Ну давай. Так. Давай. Ну как, кружится голова? Ну, молодец. Браво, Роберт. Таука. Таука? Буэн кабалю. Таука. Таука. Надо немного потерпеть, Роберт. Ты же мужчина. Это трава по латыни называется апиум гравиоленс. А по-нашему сельдерей? Погане. Да вы просто книга мудрости. А я есть книга. Только надо уметь ее читать. Полбо. Порох. Меткий выстрел! Майор! Джунгли. Настоящие джунгли.
поднимусь на поверхность земного шара! Как же вас сюда угораздило? Очки! Где мои очки? Я найду! Осторожно. Да, Паганель, можно сказать, что вы легко отделались. Прошу вас, друг мой, не отклоняться с тропы. Неизвестно, как настроено к чужеземцам это племя, охотники которого поставили тут ловушку. Но, милорд, этот лес просто кладезь для естествоиспытателя. О, благодарю. Вы заставляете меня от всей души желать, чтобы майор выиграл ваш новый спор. Отсутствие этого драгоценного инструмента наверняка умерит ваш пыл. Должен вас огорчить, милорд. Но мои успехи в испанском языке налицо. Tengo éxito en español. No es así, Talcaf. Sí, señor. Привал! Descanso. Sí, un lugar cómodo.
Эй! Поднимайся, Андрей. Покорно благодарю, месье. Я тут постою. Я не поплавок. Бог для того и создал земную твердь, чтобы человек ходил по ней. Не извольте беспокоиться, мсье. Снасти затянуты, как корсет на девичьей талии. Я вижу, вы хорошо разбираетесь в морском деле. Я никогда не совал нос в чужую ключину. Но свое дело я знаю хорошо. Тут каждый вам это скажет. Курс Норд-Вест. Yes, sir. А мне нравится эта старая галоша, Жюль. Куда же мы на ней поплывем? Куда угодно, да хоть за океан. Конечно, посудина нуждается в хорошенькой штопке. Но она и сейчас выдержит любой шторм. Я бы показал вам ее в деле, но ветерка сегодня не хватит даже на то, чтобы остудить личико вашей супруги. Вон она как раскраснелась. Как мы назовем его, Жюль? Дункан. О, нет. Нет, назовем его в честь святого покровителя нашего мальчика. Сен-Мишель. Ну, как звучит? Пожалуй. К тому же Сен-Мишель – покровитель французских моряков. Вы, верно, нуждаетесь в деньгах? Да как вам сказать, мсье? Судну нужен ремонт. А у меня за душой нет ни су. Значит, все-таки нуждаетесь. Я же сказал, деньги нужны для ремонта. Но когда они появятся, необходимость в ремонте отпадет. А что, если я вам предложу стать капитаном этого замечательного парусника? Откровенно? Конечно же. Если откровенно, то лучшего капитана вам не найти. Как вас зовут? Александр Дюлонг, мсье. Жюль Верн. Литератор. У каждого свое ремесло. Значит, по рукам. Куда же мы поплывем? Куда угодно, Дюлонг. Земля огромная, и нет такого места, где я бы не хотел побывать. Тут тесно. Прекрасно. Я буду счастлива, если теперь на нашем Сен-Мишеле ты хоть чуть-чуть изменишь образ жизни. Нельзя же все дни проводить за письменным столом. Знаешь, я всю жизнь мечтал отправиться в настоящее путешествие. Читатели моих книг уверены, что я объехал весь мир. Я и в самом деле объехал его. Только в кресле. В некотором смысле мой Паганель – это я сам. Но моя жизнь могла сложиться по-другому. В 11 лет я убежал из дому. Трехмачтовый парусник «Коралли» отправлялся в Вест-Индию. Мальчик моих лет уже был принят Юнгой на это судно. У меня были скромные сбережения, и я выкупил у него его место. Ночью меня тайком перевезли на корабль. И тебя поймали? Отец перехватил меня в первом же порту.
Это был Тембёв, рядом с Нантом. Меня выпороли, посадили на хлеб и воду, и я поклялся матери, что отныне буду путешествовать только в мечтах. Да. Дай Бог ей здоровья. Миллионы читателей от этого только выиграли. Каждое твое путешествие – праздник для них. Ты знаешь, Анарина, я и сам абсолютно переношусь в этот воображаемый мир. Я это заметила, Жюль. Я ведь твоя жена. Вначале это меня пугало, потом обижало. Я так устроен. Когда капитан Гатерас пробивался к Северному полюсу, у меня зуб на зуб не попадал. Я мерз, хотя на дворе было жаркое лето, и в итоге простудился. И я лечила тебя молоком с медом. И вот сейчас. Знаешь, чего я сейчас больше всего хочу? Чтобы дети капитана Гранта увидели своего отца. Не трогайте! Не стреляйте! Пусть уходит! Это анаконда? Нет, это тигровый питон. Да, такое чудище легко справляется с кроликом. Но вы, милорд, оказались для него слишком крупным животным. Доброе утро, майор. Доброе Что же вы утро. меня не разбудили, а? Мне было жаль прерывать ваши ученые сны. Идите, идите спать, идите. Буэнос ночес, сеньор.
Гибралтар! Гибралтар, Жюль! Да-да, сейчас иду. Жюль! Жюль! Айре. Съело. Только съело. Си? Си. Ага. Я. Ера. Арболь. Но, арболь. Арболь. Дерево. Вы все еще не верите в меня, майор? Продолжайте, Паганель, продолжайте. Без переводчика нам будет очень трудно. Мата. Camino. Oh. Robert subió a la roca. Subió a la roca. El camino. A Mendoza, a Carmen. ¿A dónde vamos? Паганель. А? No. Ректо! Ректо! ¿Cómo? ¿Recto? Он спрашивает, мы по этой дороге хотим идти в Кармен де Патагонес или в Мендосу. И очень удивился, когда я ему сказал, что мы должны идти туда. Совершенно верно. Наше путешествие может показаться ему странным. Но все же попытайтесь объяснить ему, месье Паганель, что нам важно идти именно на восток. Это не просто сделать. Как я объясню индейцу, что такое географическая широта? Так чего он не поймет? Объяснение или того, кто объясняет? Вы что, майор, до сих пор сомневаетесь в моем испанском? Попытайтесь, мой почтенный друг, попытайтесь. Смотри. Mira, esto es el globo terrestre. Aquí los paralelos y los meridianos. Aquí América. 37 es nuestro paralelo. Aquí está una persona. Простите, месье Паганель, он понимает, что вы ему говорите? Мы сейчас выясним. Están buscando un hombre. Что? Друзья, он спросил, вы ищете человека? Sí. Están buscando a lo largo esta línea que sigue del sol poniente al sol ascendente. Mon Dieu! Он даже понял, что такое параллель. Он сказал, что вы ищете этого человека вдоль линии, которая идет от заходящего солнца к восходящему. El Dios entregó a las olas del mar el secreto del hombre. Sí, el Dios. Sea así que se cumpla su voluntad. Marcharemos al este si será necesario, llegaremos hacia el sol. Он говорит, что мы будем идти на восток. И если понадобится, до самого солнца. Вот какой все-таки сообразительный народ. Я уверен, из 20 французских крестьян 19 не поняли бы, что я хотел им сказать. Месье Паганель. Да? Спросите его, слыхал ли он что-нибудь о чужестранце, который попал в плен к индейцам? Escuchaste algo de un prisionero? Es posible. Es posible. Может быть. ¿Quién era? Extranjero. Чужестранец? Чужестранец. ¿Tú lo viste? No. Los de los indios tiene un corazón de toro. О, de toro. Он сам его видел? Он сам его не видел, его видели другие индейцы. Де Торо – сердце быка. Вот какие выразительные патагонцы. Понял, он сказал, у этого человека мужественное сердце. Мой отец. Это мой отец. А как сказать по-испански это мой отец? Es mi padre. Es mi padre. Su padre? Padre, капитан Грант.
¿Dónde se encuentra el prisionero? Con el cacique Calfucura. ¿Quién es cacique Calfucura? El jefe de la tribu Поюче. Он находится в плену у племени Поюче. ¿Dónde residen Поюче? No sé, esta tribu es cerrada. Su residencia siempre cambia. ¿Por qué? Tiene muchos enemigos. Muchos enemigos. Что? Много врагов у этого племени. ¿Por qué muchos enemigos? La tribu tiene un dios de oro. Muchos desean robarlo, por eso están obligados a cerrarse. Nadie sabe dónde residen. У этого племени золотой идол. И многие хотят украсть его. И поэтому они должны скрываться, и никто не знает, где они живут. Спросите, когда он первый раз услышал о пленнике? ¿Cuándo por primera vez escuchaste del prisionero? Desde aquel momento, el sol ya 4 veces mandó las pampas el verano. Слышали, как красиво? Он сказал, что с тех пор солнце посылало 4 раза пампасам лето. 4 года. Да, 4. Это совпадает с датой в записке. Ну что ж, Паганель, поздравляю и признаю свое поражение. Gracias. Да, но он говорил об одном пленнике. Разве их было не 3? Era un prisionero o 3? No lo sé. Он не знает. На 5-й неделе путешествия отряд разделился. Макнаб, Сталькаф, Вильсон и Роберт отправились налегке в колонию Пуэлен, лежавшую в стороне от 37-й параллели, чтобы закупить там лошадей. Куда вы, месье Паганель? Меня интересует, что находится за этими скалами. Смотрите, не заблудитесь. Не забудьте, милорд, что ваш покорный слуга, географ, с мировым именем. И со всемирно известной рассеянностью. Не беспокойтесь. Я вернусь, когда услышу запах обеда. Боюсь, мсье Паганель не услышит запах обеда. У нас остались лишь кофе и галеты. А господин Макнапс вернется только через 2 дня. Олбинет, майор научил вас метко стрелять? Да, милорд. Но не настолько, чтобы от моей меткости зависел обед 3 человек. Ждите меня с добычей, Олбинет.
Bonnie Puelen. Есть приятные новости. Мы нашли индейцев. Где? Здесь. А остальные? Остальные едут следом. Я спешил обрадовать тебя. Ты доволен? Смотрите, сеньор, какие зубы! Мы пойдем промочим горло. Обратите внимание, сеньор, Пошли. Доставь его.
Мир всем честным людям. Здравствуйте. Здравствуйте. Странное приветствие в этих диких местах. Это не их приятель там у входа. До того пьян, что даже лежа должен держаться за мачту. Это Пейн Синклер. Фортунато, помоги ему. Этим отпустишь потом. Простите, сэр. Пойдемте отсюда. Ты в мешочек к нему загляни. Может, у него там золото инков. Чучело! Оставь-ка его в покое, приятель. Ну, Сударь, немедленно извинитесь перед Талькавом! Вы подлец! Тихо! Спокойно, мир. Мир. Не будем обижать наших гостей. Ну-ка, поди угости его. Руки на стол! Вы за голову! Не заставляйте меня повторять приказания. Так. Хорошо.
Роберт, беги в кораль. Седлайте с хозяином лошадей. Скачи в лагерь. Мы их задержим тут. Сзади. Эй, любезный! Позаботитесь о нашем друге. Я предупреждал. У джентльменов нет основания обижаться на меня. В нехорошую ты историю влип, парень. Воспитанные люди говорят, вы. Не позавидуешь? Вам.
Rapido! А как же ты? Conmigo, Tauca! Вот он! Куда он делся? Что был тут? Где он? Не знаю, как сквозь землю провалился.
Великий Отец, не дай нам совершить несправедливый суд. Развяжите меня, а? Месье, я не сделал вам ничего дурного. Отвечай, кто ты? И зачем пришел на нашу землю? Я и мои друзья пришли сюда с добрыми намерениями. Лжет. Он носит эти прозрачные стекла, чтобы мы не видели его лживого взгляда. Зачем ты прячешь глаза за этими штучками? Я плохо вижу. Он не стар. Но я близорук. Я должен носить эти стекла для того, чтобы видеть предметы, которые находятся далеко от меня. Это все очень странно. И подозрительно. Он пришел, чтобы украсть нашего Бога. Страшная смерть ждет тебя, чужеземец. Видишь эти скальпы? Они принадлежали таким же белокожим, как ты. Они хотели похитить нашего Бога, Апсутокитуа. Хайя! И твой скальп будет висеть там же. Защищайся. Но погодите, погодите, месье. Я не понимаю, в чем я должен оправдываться. Вы должны доказать мою вину. И мы докажем ее. Приведите одинокого оленя. Трепещи, чужеземец. Если одинокий олень тебя узнает, ты умрешь. Одинокий олень. Этот человек. Скажи, не из тех ли он подлых собак, Гринго, которые тебя пытали? Он слеп. Враги пытали его. Те грязные вонючие койоты хотели узнать, где хранятся сокровища наших прародителей. Они подняли руку на великого отца. Хайя! Они у одинокого оленя отняли его глаза. У индейца, поюче поклоняющегося солнцу. Что может быть страшнее? Но он хорошо слышит и узнает голос своего врага. Чу! Одинокий олень, мы ждем твоего приговора. Пусть он что-нибудь скажет. Говори. А что я должен говорить? Клянись. Клянусь. Светлым именем Бога моего, великого Создателя мира, что помыслы мои чисты, и руки мои чисты, и что никогда ни словом, ни делом, ни в мыслях моих не нанес я вреда ни одному индейцу. Неплохо сказано. Прежде чем умереть, ты повторишь клятву. Я хочу запомнить слова. Кью.
Что ты скажешь, одинокий олень? Знаком ли тебе его голос? Нет, не знаком. Я впервые слышу его. Он изменил голос. Эти белые способны на все. Он одет по-другому. Даже лисица меняет свою шубу 2 раза в год. А белый человек хитрее лисицы. Дыхание этого чужеземца чистое. От тех пахло огненной водой и табаком. Нет. Нет, он не из тех людей. Я не могу решить. Я раздвоился. Одна моя половина верит тебе, другая нет. Наш разговор не завершен. А пока развяжите его. Indios. Пардон. Позвольте. Прошу. Ай. Живущим над нами. Матери нашей земле. Удивительные вещи придумывают белые. Хитростям их нет предела. Эти белые способны на все. Как ты сказал, зовут человека, которого вы ищете? Капитан Грант. И он пропал 4 года назад? Да. Солнце с тех пор посылало 4 раза земле лето. Лжет. Прозрачные стекла лжет. Он называет серебряную бороду именем, которое тот никогда не носил.
Подождем, что скажет сам Серебряная Борода. Серебряная Борода задерживается. Ему давно пора вернуться. Не попал бы он в беду. Не бойся, вождь. Серебряная Борода хитрее всех белых. Это будет последнее испытание для тебя, прозрачные стекла. Вот увидишь, Серебряная Борода обрадуется. Мне есть что ему сказать. Ты говоришь, что Серебряная Борода просила помощи? Что он свою тайну доверил Богу моря, а Бог моря вручил ее вам? Да. Но Серебряной Бороде незачем просить помощи, ему ничего не угрожает. Он друг Поючи, свободен и может идти куда угодно. Поючи помогли ему. 4 лета назад, ты правильно сказал, мы нашли его умирающим в горах. Остальные погибли. Мы принесли его в лагерь. Змеиная голова вылечил его. С тех пор он с нами. Это моя дочь. Я отдал ему свою дочь в жены. Мы гордимся дружбой с ним. А, да вот он и сам. Рад вас приветствовать, капитан Грант.
как должно быть вам благодарно юное поколение. Вы устроили ему бегство из его глупейшей темницы. Эта книга должна внушить читателям стремление узнать мир. Ваших героев отличает моральная чистота, физическое и душевное здоровье. Это очень важно сегодня, когда весь мир заражен нигилизмом, человек запутался в самом себе, у него нет ни Бога, ни идей. Поздравляю, мой друг. Вы открыли новый тип героя. Его нет пока в реальной жизни, но в него веришь, ему хочется подражать, а это значит, он объявится и в действительности. Одно плохо в вашей книге. Она получилась очень тонкой. Читатели нас завалят письмами с пожеланиями продолжения. А что, если нам пойти навстречу читателям? Вы хотите сказать? Именно. Роман не закончен. Но капитан Грант найден. Это не капитан Грант. Вот как? Рассказывайте. Рад вас приветствовать, капитан Грант. Прозрачные стекла лгал нам. Накажем его! Смерть! Убейте его! Стойте! Друзья этого человека – враги наших врагов. Значит, он наш друг. Расскажи, что ты знаешь. Они сегодня убили много наших врагов. Их души отправились в страну песчаных холмов, откуда никто еще не возвращался. А где же их скальпы? Ты, большое перо, лучше меня знаешь, что белые люди не снимают скальпы с убитых. Тебе мало моего слова? Ты сам это видел? Да. Они тоже потеряли одного человека. Кого? Скажите, умоляю вас. На нем была одежда матроса. С ним был мальчик. Вильсон. Бедняга Вильсон. Благодарим тебя, великий отец, что не затмил глаза наши гневом и не дал покарать нам невинного. Прозрачные стекла будет нашим другом. Пью! Ее! Вождь! Бандиты нападут на нас утром! Мы встретим их! Макасим, собирайте людей! Мы устроим им засаду! Им не до нас. Пойдемте ко мне. Идемте, идемте.
es la tribu Poyuche. Я португалец. Меня зовут Раймондо Скорса. 4 года назад я и 3 моих товарища, 3 таких же бесстрашных авантюриста, как и я, простыми матросами нанялись на корабль, который шел в Патагонию. Один из нас знал место, где спрятаны несметные сокровища древних инков. Мы решили перейти через Анды пешком. Был ноябрь, весна, опасное время в горах. Мы попали в лавину, и те 3 погибли. А меня подобрали индейцы, племени Поючи. Казалось, сама судьба дает мне в руки сокровища, к которым мы так стремились. Представляете, только они, только индейцы знают, где таятся сокровища. Вот этот золотой бог, он оттуда. Но за 4 года, что я здесь нахожусь, я ни на дюйм не приблизился к тайне. Индейцы ее не откроют никому, даже под пытками. Да черт с ними, с этими сокровищами. Вы видели эту золотую статую, а? Да. В ней 200 фунтов чистого золота. 200 фунтов! Ваши друзья смелые люди. Мы могли бы объединиться. Золота на всех хватит. Завтра они перебьют друг друга. Не завтра, так в другой раз. Индейцев все равно не оставят в покое. Слишком много желающих отнять золото у индейцев, а нам оно само дается в руки. Глупо упускать такой случай. Поговорите с вашими друзьями. Завтра, когда начнется бой, мы могли бы провернуть. Добрый вечер, господин Паганель. О! Вот мои новые друзья. Милорд, разрешите вас познакомить с сеньором Раймондо Скорса. Это и есть тот человек, которого мы считали капитаном Грантом. Извините, сэр. Они уже близко. Вы видели их? Да, там. Устроим им встречу. Хай-я!
Я хочу говорить с тобой. Кто ты такой? Раймундо Скорса. Никогда не слышал этого имени. Скоро ты будешь благодарить Бога за то, что услышал его. Тебя ждет засада. Я слышал выстрел. Выстрел? Нет, тебе показалось. Вот еще один. Стреляют в лагере. Я ничего не слышу. Но у тебя, юноша, чуткое ухо. Скачи в лагерь и узнай, что там. Погоди, вождь. А где Серебряная Борода? Ты посылал его куда-нибудь? Нет. Кто видел Серебряную Бороду? Не смею верить в это, но мне кажется, случилось несчастье. Отец, они поскакали туда, к лесу. Ты ранена?
Вождь! Дай мне 3 человек, мы перережем и путь. Большое перо, возьми меня! И меня! Тихо!
Сюда, ко мне! Я нашел! Он здесь! Месье... Скажи, чужеземец, зачем он сделал это? Я думаю, он тайно очень долго смотрел на Аптусту-Китуа. Это слишком вредно для белого человека. Индейцев он делает сильными, а белых – слабыми. Поэтому я хочу, чтобы вы быстрее уехали отсюда. Наши предки считали, что так выглядит наша земля. Они заблуждались. Индейцы поючи, кочующее племя. Мы пришли сюда из страны холодного солнца. Мы много бродили по свету и нигде не видели, чтобы земля закруглялась. Тебе нравится эта вещь? Индейцы поючи вам дарят ее, тебе и твоим друзьям. Ты платишь нам за услугу, вождь? Нет. Тогда мои друзья не возьмут это. Мы же помогли индейцам поючи от чистого сердца. Эти бандиты – враги всех честных людей. Пойми, не все белые одинаковые. Среди них есть и хорошие, благородные люди. Белый есть белый. Он может быть сильным, но желтый металл сильнее его. Ты ошибаешься, вождь. Это золото не имеет над нами никакой власти. Не знаю, я опять раздвоился. Мне хочется верить, ты мне нравишься. Послушай, что я тебе скажу, вождь. В мире много плохих людей, много хороших, но много и плохих людей. Тех, кто ценит золото больше, чем своего бога. Вас не оставит в покое, пока Апсту-Токи-Туа с вами. Рано или поздно вы погибнете, а мне этого не хочется, потому что ты мне тоже нравишься. Верни этого золотого бога туда, где он лежал, и забудь это место. Я знаю. Нам все чаще приходится браться за оружие. Но я не могу иначе. Так жил всю жизнь мой отец. Отец моего отца. И отец отца моего отца. Ты видел, как он тянет руки к солнцу? Он будет видеть солнце, пока видит его мои глаза. Мы погибнем вместе. Жаль. Ты не возьмешь это? Нет.
Мне бы хотелось оставить о себе память. Нравится тебе? Да, очень. Тонкая работа. Я сделаю тебе такую же. Что? Я сделаю тебе такую же. Мне? Нет, нет. Ты сказал, что тебе нравится рисунок. Нет, мне очень нравится. Но пойми, там, где я живу, во Франции, это не принято. У вас не ценят красоту? У нас обожают красоту, но это очень... очень... Понимаю. Твоя скромность мне нравится. Я вождь. Этот знак на моей груди указывает, что мне принадлежит верховная власть. Ты достоин быть вождем среди белых. Принеси иглу и порох. Смотрите, господин Паганель, как развалины древнего города. Будто колонны какого-то здания. Здание, построенного великим зодчим. Имя ему — природа. Это все? Да. Похоже, Таука почувствовала воду. Вода! Эй! Эй! Amigos, 2 veranos atrás aquí corrió un río cauteloso. Что он говорит, Паганель? 2 года назад здесь протекала полноводная река. Seguiré hacia Guamini. Si no se resecó, les esperaré allá. Sí, regresaré para seguir con ustedes. Он сказал, что поедет вперед к реке Гуамини. Если она не пересохла, он будет ждать на берегу. Если воды там нет, он поедет нам навстречу, чтобы избавить от напрасного перехода. А что тогда? Думаю, нужно спуститься к югу на 75 миль к отрогам Сьерра-де-Левентана. Там много рек. Совет неплох. Моя лошадь еще не утомлена, я могу сопровождать Талькава. О, милорд, возьмите меня с собой. У меня хорошая лошадь, она так и рвется вперед. Хорошо, мой мальчик, едем. А я? А вы должны остаться, любезнейший Паганель. Вы слишком хорошо знаете 37-ю параллель и вообще все пампасы. Никто из нас не найдет места, которое назначил Талькав для встречи. Так что под знаменем храброго Жака Паганеля мы смело двинемся вперед! Придется покориться.
Смотрите, только не будьте столь рассеянными, не заведите нас обратно к Тихому океану. Вы этого заслужили, несносный майор. Талькав доволен тобой. Из тебя выйдет отличный наездник. Отец хотел сделать из меня моряка. Одно другому не мешает. Я просто крепко держусь в седле, вот и все. Бедный отец. Как он будет благодарен вам, милорд, когда вы его спасете? Ты очень любишь его. Да, милорд, когда вы узнаете моего отца, вы сами полюбите его. Мэри похожа на него. У нее такой же мягкий голос. Для моряка это даже странно, не правда ли? Ведь мы найдем его, правда? Да, мы найдем его. Талькав поможет нам. Талькав славный индеец. Без сомнения. В январе 1865 года путешественники находились в центре аргентинских пампасов. Переход через Патагонию оказался напрасным. Капитана Гранта в Южной Америке не было. Скажу, что начало на славу. Если так пойдет дальше, гроза будет страшнейшая. О, начинается. Вокруг. Оно нас не спасет, милорд. Нам предстоит увидеть совсем необычную грозу. Ведь мы находимся в краю великих электрических бурь. Успокоительные сведения. Любое время, Олбинет, хорошо для пополнения знаний. Что теперь скажете, Паганель? Скажу, что этим дело не ограничится.
Талькав! Никто не видит Талькава! Талькав! Я вижу его, милорд! Он плывет рядом с наукой! Где? Талькав! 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 Амиго! Вы здесь! Он не захотел бросить науку! Будем надеяться, что они спасутся. Что же нам теперь делать? Будем жить, как птицы, раз мы не смогли жить, как рыбы. Да, видимо, мои шутки, как и мы, подмочены. Ну как, Олбинет? Не жалеете, что не остались на яхте? Разве я вам был в тягость, господин Макнапс? О нет, отнюдь. Вот если бы вы еще предложили ужин. Прошу! Что там? Браво, Олбинет! Молодец. Вы мужественный человек, Олбин. В минуту опасности подумать о мешке с продовольствием. Это мужество. Ну, раз мы решили не тонуть, я подумал, что нет смысла умирать с голоду. Роберт, ну-ка спускайся вниз. Никогда не чувствовал себя лучше, даже в собственном кабинете. Мы живем как птицы. Мне начинает казаться, что люди предназначены для жизни на деревьях. Им не хватает только крыльев. Ничего, скоро у них будут и крылья. Ну что же, господа, я иду спать. Поскольку у нас кухня и столовая на первом этаже, то спальня будет на втором. Спокойной ночи. Приятных сновидений. Спокойной ночи, месье. Благодарю. Спокойной ночи, господин Паганель. Спокойной ночи, Роберт. Укройтесь. Благодарю. Благодарю, Албинет. Ну так что скажешь, кузен? Надо решать. По-моему, все просто, дорогой Эдуард. Мы должны добраться до Дункана, взять курс на восток и продолжать двигаться вдоль этой самой 37-й параллели, хоть до того места, откуда мы начали свой путь. Неужели ты можешь предположить, что я не думал об этом? Думал. Но какие у нас шансы на успех? Покидая американский материк, мы удаляемся от места, указанного самим Гарри Грантом. Мы удаляемся от Патагонии, о которой так ясно говорится в документе. Бедная сестра. Выслушайте меня, друзья мои. И ты, Роберт, постарайся хорошенько вникнуть в то, что я скажу. Это очень важно. Я сделаю все, чтобы отыскать капитана Гранта. Я обязался это сделать, если понадобится, посвящу этому всю свою жизнь. Вся Шотландия поможет мне отыскать человека, так преданного ей. И как немало шансов на успех, я готов обогнуть весь земной шар. Но вопрос сейчас не в этом, он вот в чем. Надо ли окончательно отказаться от поисков на американском материке? Так как же, майор? Прежде всего, мы должны узнать, через какие страны проходит 37-я параллель. Но это по части Паганеля. Месье Паганель, вы не могли бы на минуту спуститься сюда? Я вам нужен? Да. А по какому поводу? Мы хотим знать, через какие страны проходит 37-я параллель. Нет ничего проще. Для этого мне не нужно спускаться. Покидая Америку, 37-я параллель пересекает Атлантический океан. Так. Затем пересекает на своем пути острова Тристан-да-Кунья. Прекрасно. Потом проходит 2 градусами южнее мыса Доброй Надежды. Далее. Затем пересекает Индийский океан. Пересекает Австралию в штате Виктория. А после Австралии... Месье Паганель! Что с вами?
Сейчас! Осторожно! О, боже, Паганель, опять ваша рассеянность. Ой, да. Ой, рассеянность. И на этот раз феноменальная, господа. Мы ищем капитана Гранта там, где его нет. Как? Объясните вашу мысль только спокойно. В тот момент, когда я сказал «Австралия», меня вдруг как молния озарила, и все стало ясно. Так вы считаете, что Гарри Грант? Да. Слово «Остраль», которое мы перевели как «южный», на самом деле не полное слово, а отрывок слова «Острали». Австралия? Интересно, Паганель, интересно. Да это попросту невозможно. Невозможно? Я не знаю такого слова. Хорошо, если вы считаете, что слово «Остраль» обозначает Австралию, значит, вы должны признать существование там индейцев, которых там никогда не было. Не спешите торжествовать, майор. Я сейчас разобью вас на голову, и поверьте мне, никогда еще англичанину не случалось терпеть такого поражения. Хорошо, разбейте меня, Паганель, буду очень Слушайте, рад. в этом документе так же мало говорится об индейцах, как и о Патагонии. Слово «энди», которое вы перевели как «эндиен», обозначает «эндижан», туземцы. А то, что в Австралии есть туземцы, вы, наверное, допускаете? Да, но... Не сбей вы меня тогда с толку своими ложными толкованиями. Найди я сам этот документ, я бы никак не мог иначе его понять. Ну и как же будет читаться документ при вашем новом толковании? Так, слушайте, 6 июня 1860 года трехмачтовое судно «Британия» потерпело крушение у берегов Австралии. Направляясь на берег, 2 матроса и капитан Грант попытались или попытаются высадиться на берег, где они попадут или попали в плен к жестоким туземцам, etc., etc. Ясно, господа? Ясно, если только слово «материк» применимо к Австралии, представляющей собой остров. Милорд, лучшие географы мира, в том числе и ваш покорный слуга, считают, что этот остров следует называть австралийским материком. Ну что же, друзья мои, тогда мне остается сказать только одно. В Австралию! Австралию! В Австралию! И да поможет нам Бог. Дерево загорелось! Пожар! Где? Спокойно, друзья, спокойно! Господа, что нам делать в воду? Всем в воду! Вот! Смотрите, там тоже горит! Паганель! Да, я здесь. За ним! Держи! Роберт, вот сюда! Вот сюда! Роберт! Оружие! Будь на ревере. Индейцы! О, Господи, только этого нам не хватало. Никогда тебя не забудем! Прощай, друг Альберт! Adiós! Sepa, ya tú eres un hombre! Он сказал, знай, теперь ты настоящий мужчина! Адьос! Gracias, amigo!
Жуль, ты еще не одет, Жуль. Сейчас, сейчас. Посмотри, сколько людей встречает тебя. Я так счастлива, Жуль. Рад за тебя. Ты будешь принят самим папой. Чему ты завидуешь? Что я буду целовать его туфлю? Это не по мне. Я с удовольствием остался бы в своей каюте. Тут я свободен. Нас ждут, Жуль. Угу. Сеньор Жюль Верн, позвольте от всей души приветствовать вас и вашу супругу в Италии, где так любят и очень ценят ваши книги. Можно ли один вопрос? Вы богаты, сеньор. Всегда можно оказаться нищим по отношению к кому-нибудь. Сеньор Верн, что доставляет вам наибольшее удовольствие? Труд. О. Много ли вы путешествуете? Очень. У меня великолепная профессия. Стоит мне взять чистый лист бумаги, обмакнуть перо в чернила, и я уже сижу на вершине вулкана Кракатау или барахтаюсь в озере Титикака. А каково будущее ваших книг? Я думаю, что их скоро забудут. Вот как? Почему? Люди стремятся жить в свое удовольствие. К сожалению, их все меньше интересует литература, основанная на моральных принципах. Каковы они, эти принципы? Пожалуйста, сформулируйте основную задачу вашего творчества. Преобразование мира, если хотите. Ого. Да-да. Я нарисую картину мира, в котором мы живем, а читатель пусть задумается, совершенен ли он. На земном шаре проживают 1,5 миллиарда человек. Вот. Только в Китае живет 300 миллионов. 300. Но половина населения нашей планеты живет просто впроголодь. А ведь наша планета может прокормить 100 миллиардов. Человечество обязано общими силами улучшить и переустроить мир, в котором мы живем. Вы пишете много о науке. Каково ее будущее? Станем ли мы еще при жизни свидетелями великих открытий? Недалеко то время, когда достижения науки превзойдут силу воображения. Скоро люди построят летательные аппараты тяжелее воздуха, подводные корабли, движимые электричеством, но научные достижения безразличны к добру и злу. И, может быть, очень скоро найдут средства уничтожать целые армии, независимо от расстояния. И поэтому успехи науки не должны ни в коей мере обгонять совершенствование нравов. Иначе наука станет очень опасной. Сеньор Верн, ответьте, пожалуйста, на такой вопрос. Вы вполне нормальный человек, да? Надеюсь. А все ваши герои безумные храбрецы. Неправда. Все мои персонажи нормальные люди. Терпеть не могу сумасшедших. Счастье улыбается отважным, а не безрассудным. Господин Верн, в ваших книгах человек всегда выходит победителем из единоборства с природой. Но это атеизм, разрушение религии. Господин Дарвин утверждает, что человек – царь природы. Вы согласны с ним? Нет. Человек – одно из самых удивительных созданий природы, но не больше. Превосходство человека не в покорении природы, а совсем в другом. Постичь ее, сохранить душевное спокойствие перед бунтом материи. Человек должен уметь сказать: меня можно уничтожить, но поколебать никогда. Великолепно. Браво. Скажите, пожалуйста, о чем ваш новый роман, сеньор Жюль Верн? Вот как раз об этом. Так держать! Да, сэр! Боцман! Поднять форштейн-стаксель!
Из-за штормов переход в Австралию затянулся. В мае 1865 года Дункан достиг берегов Пятого континента. Какой скучный пейзаж. Я думаю, вы ошибаетесь. Это самая любопытная страна на всем земном шаре. Да, представьте себе, сударыня. Эта страна удивляла. Удивляет и будет удивлять ученых всего мира. Это самая парадоксальная страна. Материк, где влаги нет ни в воздухе, ни в почве. Здесь даже листья обращены к солнцу не поверхностью, а ребром и не дают тень. Где у четвероногих есть клювы. Например, у ехидны и утконоса. Это самая причудливая, самая нелогичная страна. Какая-то пародия на законы природы. Паганель, да вы просто колодец знаний. Стоит только опустить ведро... И черпайте сколько угодно. Я знаю земной шар как собственный карман. Карман? Да. Я уверен, дорогой Паганель, что вы и сейчас не знаете, что и в каком кармане у вас находится. А воздух здесь настолько богат кислородом и беден азотом, что это самым благотворным образом... Лопасть срезала начисто, сэр. А климат здесь обладает свойствами прямо-таки неправдоподобными. Он благотворно действует на нравственность. Воздух здесь. Сухой воздух выбеливает не только белье, но и человеческие души. Это свойство здешнего климата давно поняли в Англии. Сюда людей ссылают для исправления. В Австралии все люди становятся лучше. Что же будет с вами, господин Паганель, в этой благодатной стране? Вы и так хороши. Да-да, господин Паганель. О. Буду превосходным. Я буду просто превосходным. Ну что, Джон? Плохи дела, милорд. Повредила винт. Придется идти в Мельбурн. Смотрите, маяк! Не двигаться! Кто такие? Сюда! Не стреляйте! Мы мирные путешественники, мы англичане. А вы кто такой? Наше судно стоит вот за тем мысом. Что случилось? Не подходите. Прошу простить меня, господа, но предосторожность в этих местах не бывает лишней. Милости прошу в дом Пади Амура. Вы ирландец? О, был когда-то ирландцем. Теперь я много лет как австралиец. Прошу, господа. Слово «агони» заставило нас предположить, что крушение произошло у берегов Патагонии. Но, к сожалению, мы поздно поняли свою ошибку. И переход по Южной Америке оказался напрасным.
Мне кажется, что теперь мы находимся на правильном пути. Слово «остраль», сохранившееся во французском тексте записки, не может означать ничего другого, кроме как «Острали», Австралия. И вот мы в Австралии. А теперь, когда вы знаете все, скажите, не слыхали ли вы о судне, которое потерпело крушение в здешних водах? Нет. Я уже много лет живу тут, но... Нет. Я ничего не знаю ни о Британии, ни о капитане Гранте. Мэри, поймите, что... Не отчаивайтесь, мисс Мэри. Надейтесь и уповайте на Бога. Да-да, мисс Мэри, леди Лен права, будем надеяться. Когда все средства исчерпаны, провидение внезапно указывает нам новые пути. Благодарите Бога, милорд. Если капитан Грант жив, он в Австралии. Кто это сказал? Ты, Айртон? Я такой же шотландец, как и вы, милорд. Я один из потерпевших крушение на Британии. Вы из Британии? Я был боцманом у капитана Гранта. И вы спаслись вместе с ним, да? Нет. Я был выброшен на берег, меня смыло волной. Так разве вы не из тех двух матросов, о которых говорилось в документе? Я и не подозревала о существовании этого документа. Так где же капитан? Что с ним? Я считал его погибшим вместе с Британией. Мне казалось, что спасся я один. Но вы же сказали, что капитан Грант жив. Да, вы сказали. Я сказал, если капитан Грант жив. И добавили, то он в Австралии. Да, он может быть только здесь. Значит, вы не знаете, где он? Это мне неизвестно, милорд. Я повторяю, я считал, что он утонул в волнах или разбился о скалы. Это я от вас узнаю, что он, может быть, еще жив. Что вы тогда знаете? Только то, что если капитан Грант жив, то он может быть только в Австралии. Так где же произошло крушение? Под 37 градусом. На западном побережье? О, нет, на восточном. А когда это случилось? В ночь на 27 июня 60-го года. Точно все Что я сказал? Все сходится. Абсолютно сходится. Видите, милорд, у меня были все основания сказать то, что я сказал. Если капитан Грант жив, то его надо искать только на австралийском материке и нигде больше. И мы обязательно найдем его. О, драгоценное письмо. Какое счастье, что оно попало в руки к таким проницательным людям. Но? А ведь я вас помню, мисс Мэри. Вы присутствовали на прощальном завтраке, который давал капитан Грант. А вот за этим мальчуганом было поручено присматривать моему другу, старшему матросу Дику Тернеру. Ты помнишь, как вырвался от него и взобрался на бомб-салинг? Правда. Правда, я помню. Стало быть, вы боцман с Британии? У меня уцелел при крушении судовой договор. Сейчас я вам покажу его.
Господа, поверьте мне, Айртон честный человек. Он служит у меня 2 месяца, и мне не в чем его упрекнуть. О том, что он пережил кораблекрушение, я знал и раньше. Я только не знал, что его судно называется «Британией». Он долгое время находился в плену у туземцев, потом бежал, пересек весь австралийский материк, и вот он тут. Мне нужен был работник на маяке, и я его взял. Это почерк моего отца. Итак, нам надо решить и немедленно, что нам следует делать. Ваши советы, Айртон, нам будут особенно ценны. Прошу вас. Благодарю за доверие, милорд. Ну, я думаю, раз капитан Грант и 2 матросов не добрались до английских владений, и о них нет никаких сведений, то они, наверное, как и я, попали в плен к какому-нибудь туземному племени. Но их могли увезти далеко на север от 37-й параллели. Это осложнит наши поиски. И как отыскать пленников на таком огромном материке? А что бы вы предприняли, мистер Айртон? Я, сударыня? Да. Ну, вернулся бы на Дункан. И прямо отправился на то место, где произошло крушение. А там действовал бы сообразно обстоятельствам. Дункан нуждается в ремонте. Так значит, у вас на судне есть серьезные повреждения? Нет, но для исправления нужно оборудование, которого нет на судне. Поэтому придется идти в Мельбурн. А разве нельзя под парусами? Ну, при встречном ветре переход затянется. А зайти в Мельбурн все равно нужно. Так пусть Дункан идет в Мельбурн, а мы без него доберемся до бухты Туфольд. Каким же образом? Мы пересечем Австралию таким же образом, как мы пересекли Южную Америку, придерживаясь 37-й параллели. А как же Дункан? Дункан или придет к нам, или мы придем к Дункану. Это будет зависеть от обстоятельств. Если мы на своем переходе найдем капитана Гранта, то мы вместе с ним вернемся в Мельбурн. А если же мы продолжим свои поиски до побережья, то Дункан подойдет к нам. Ну, если переход возможен. Возможен. Настолько возможен, что я предлагаю леди Элен и мисс Мэри присоединиться к нам. Это было бы прекрасно. Вы говорите серьезно, Паганель? Вполне. Каких-то 350 километров по довольно населенной территории, где есть дороги, поезда. Это все равно, что прогулка из Лондона в Эдинбург. Вы искуситель, Паганель. Интересно, Паганель. Да. На чем вы собираетесь пересекать Австралию? Верхом? На своей подзорной трубе? Понадобятся лошади. Лошадей можно купить в соседнем селении. А я вам помогу приобрести все необходимое для длительного путешествия. Милорд, мне кажется, я был бы полезен вам в этом путешествии. Мой помощник Том Остин умело произведет ремонт и переведет судно куда нужно в назначенный срок. Том человек долгой дисциплины. Вы отправляетесь вместе с нами. Это лучше, если вы будете присутствовать, когда мы отыщем отца мисс Мэри. Ну, а вы, Айртон, согласны вы принять участие в наших поисках?
Красивое у вас судно, капитан. Надежное, это главное. Сколько узлов дает оно? 17. 17? Вот именно. Ни одно военное судно не угонится за ним. Вы правы. Дункан – настоящая гоночная яхта. Тогда примите поздравления моряка, знающего цену хорошему судну. О, благодарю вас, Айртон. Оставайтесь с нами, и Дункан станет вашим. Подумаю об этом. Хотите попробовать? Да. Прошу вас. Держите. Держите крепче. Крепче. А потом я. Что я вам говорил? Вполне цивилизованная местность. И ходит прогресс, и уходит поэзия пустыни. Ну. А где же аборигены, господин Пугачев? О, Роберт! Четверть века назад мы уже встретили бы на пути не одно туземное племя. Пройдет десяток лет, и на этом материке совершенно исчезнут племена аборигенов. От каких дикарей бежали вы, Айртон? Это одно из племен внутренней Австралии. И что же может делать европеец среди этих туземцев? То, что делал я. Охотиться с ними, ловить рыбу, принимать участие в битвах. Если европеец не глуп и храбр, он занимает завидное положение в племени. Но все же он остается пленником. С него не спускают глаз ни днем, ни ночью. И все-таки вам удалось бежать. Да, мистер Макнамс. Я убежал во время сражения между моим племенем и соседним. Мне просто повезло. А повторись все это, я, кажется, предпочел бы вечное рабство. Дай бог, чтобы капитан Грант не попытался спастись таким же образом. Айртон, вы долго жили в Австралии. Наверное, хорошо понимаете язык дикарей. Не слишком хорошо. У каждого племени свое наречие. Но объясниться я все-таки могу. Скажите что-нибудь. Что именно? Ну, например, как будет... здравствуйте, а? Оуэ! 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 Красиво, надо запомнить. Оуэ! Австралия!
Что случилось, господа? Ограбление. Эдуард, что произошло? Ограблен почтовый вагон. Кто же это сделал? Неужели дикари? Ни в коем случае, господа. Эти отметины на руках мне хорошо знакомы. Следы от кандалов. Да, бесплатные пассажиры на судах Его Величества. Что, каторжники? Ну вот, господин Паганель, а вы говорили, что преступники здесь быстро исправляются. Итак, господин Паганель, надеюсь, я буду иметь удовольствие видеть вас в своем салоне. О, это очень мило, мадам. А когда ваш приемный день? Нет. Для своих друзей я всегда дома, а вы... А я самый преданный из них. Друзья мои, дело к вечеру. Надо бы присмотреть место для привала. Ты не устала, Элен? Нет, нисколько. Не пора ли перекусить, милорд? Подождем немного, мой друг. Ну, как ты себя чувствуешь, мой мальчик? Жарко. Да, жарко. Несмотря на то, что сейчас зима. Почему? Ведь сейчас июль. Июль – самый холодный месяц австралийской зимы. Как? А ты что, забыл, что мы находимся в южном полушарии? Это у вас в Шотландии сейчас лето, а здесь в Австралии у антиподов зима. Остановитесь! Что там случилось, Айртон? Я слышал какой-то треск. Где? Передок сломался. Все. Этого нам еще не хватало. Я могу привезти кузнеца. Он тут в 10 милях. Станция Блэк-Пойнт. Блэк-Пойнт. Ну что же, Айртон, отправляйтесь. Другого выхода у нас нет. Я надеюсь, к утру обернетесь. О, кузнец, это очень кстати. У моей лошади сбились подковы. А правда, мистер Айртон, мой отец добрый человек. Он был добр с вами? Ну, конечно, мистер Роберт. Отец ваш был человеком исключительной доброты. Мы все его любили, как родного отца. И он отличный моряк, ведь верно? И капитан каких мало. Вот уж обрадуется капитан Гарри Грант, когда увидит, каким стал его сын, которого он оставил совсем ребенком. Какая красивая подкова. Да.
Подкова странная. Это клеймо Блэкпойнта. Оно помогает находить след убежавших лошадей. Добрый день, месье. Добрый день. Добрый день, сэр. Приветствую вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Но не думаю, что кабачок у этой безлюдной дороги может обогатить своего хозяина. Откуда вы, господа? Вы англичане? Олбинет, возьмите лошадь. Шотландцы, сэр. Какая приятная неожиданность. Давненько не приходилось встречаться с отечественниками. Здравствуй, Фил. Здравствуй, Айртон. А как называются эти горы, господин Паганель? Австралийские Альпы, мадемуазель. И тут Альпы. Надо сказать, что у ваших коллег-географов довольно скудная фантазия. Это карманные горы. Мы и не заметим, как переберемся через них. Кто же к вам заходит в таком пустынном месте? О, пастухи, сэр. Те, кто перегоняют стада в горы. Весной и осенью здесь довольно людно. Прошу вас, господа, прошу. Монблан. Проходите, господа, проходите, располагайтесь. Здесь прохладно. Боже, какое блаженство. Да. Да-да, пожалуйста. Позвольте. Австралийская новозеландская газета. Интересно. Вот. Послушайте, что здесь пишут. Наши читатели помнят, что 21 декабря было совершено ограбление почтового вагона в районе Кемденского моста. Расследование показало, что это является делом рук каторжников, полгода назад бежавших из Перцкой исправительной тюрьмы. В шайке около 20 человек, главарь некий Бен Джойс, опаснейший преступник, несколько месяцев тому назад приплывший в Австралию на каком-то судне и до сих пор ускользавший от полиции. Просим колонистов и скваторов быть настороже, а также сообщать все данные, которые могут содействовать розыску преступников. За выдачу главаря банды Бен Джойса назначена награда в 100 фунтов стерлингов. Главный инспектор полиции Митчелл. Этого негодяя стоило бы повесить. Благодарю вас, сэр. А главное, недурно бы поймать его. 100 фунтов стерлингов сумма немалая, и он ее не стоит. Я полагаю, что присутствие беглых каторжников не может изменить наши планы. Что вы думаете по этому поводу? Джон. Если бы с нами не было леди Гленнерван и мисс Грант,
то меня очень мало тревожила бы эта шайка негодяев. Ну, само собой разумеется, что не может быть и речи о том, чтобы мы отказались от взятой на себя задачи. Но, учитывая, что с нами дамы, может быть, имеет смысл отправиться в Мельбурн? Оттуда на Дункане к восточному побережью и возобновить поиски Гарри Гранта? Ваше мнение, майор? Я хотел бы узнать мнение Айртона. Опасность нам грозит на южной дороге, не меньше, чем на восточной. Обе они пустынные, одна стоит другой. И потом, я думаю, что 2 десятка злоумышленников не могут быть страшны для 6 смелых и вооруженных людей. Почему 6? А меня вы не считаете, мистер Айртон? Нет, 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 малыш. Конечно, я считал тебя. А вот про себя забыл. Итак, нас 7. Выходит, мы с Мэри ничего не стоим? О, совершенно справедливо. Вы уже не раз доказывали свою храбрость. Итак, нас 9 человек. Знаете, я тоже считаю, что храброму человеку незачем бояться каких-то беглых каторжников. К тому же, продолжая наш путь, мы можем попасть на след капитана Гранта. Ну что ж, тогда не о чем говорить. Еще одно соображение, милорд. Не пора ли послать распоряжение Дункану держаться вблизи берегов? Зачем? А если какой-нибудь случай заставит нас направиться в Мельбурн? Ведь тогда придется сожалеть, что там нет Дункана. Доберемся до бухты Туфельд, тогда и пошлем распоряжение. Это вы, Макнапс? А мне показалось, что кто-то ходит вокруг лагеря.
Мне тоже показалось. Какая ночь? Да. Завтрашнего дня установим дежурство в лагере. Ну что ж, разумно. Что случилось, месье Паганель? А? Вот, друзья мои, я остался без лошади. Роберт, ты куда? Я обещал мистеру Олбингту принести что-нибудь на ужин. Смотри, не уходи далеко. Роберт, будь осторожен, не удаляйся от лагеря. Хорошо.
Где-то тут близко. Подожди меня. Что вы здесь делаете? Разве Австралия — это парк, молодой человек? И разве он принадлежит кому-то? Но как вы здесь оказались? Так же, как и вы, мистер Роберт. Как, кажется, вас зовут? Верхом на лошади. А зачем? Сейчас я вам все объясню. Подходите ко мне. Ну, не валяйте дурака, мистер Роберт. Разве вы станете стрелять? Человека. Живого человека, мистер Роберт. Не подходите, я выстрелю. Вот увидите, я выстрелю. Я позову на помощь, уходите. Не понимаю, чем я напугал вас, мистер Роберт. У меня и в мыслях не было причинить вам зло. Ну, что там? Потом. Поехали. Что ж, теперь у нас осталась только одна лошадь. Которая уцелела благодаря майору. Да, странно. Я заметил еще одну странность. Уцелела как раз та лошадь, которую подковал кузнец из Блэкпойнта. Случайность, да и только. Внезапный падеж лошадей застал путешественников как раз на середине пути, в самом центре Южной Австралии. Теперь мы можем идти только пешком.
Эдуард, мы с Мэри не будем вам в тягость. Мы тоже сможем идти пешком. Может быть, не так быстро? Да-да, конечно. Так. Идти к побережью, господа. Какие могут быть разговоры? Что скажете вы, Айртон? Я считаю, что Дункану надо дать приказ плыть к восточному побережью. Надо послать гонца. При чем здесь Дункан? Неужели вы думаете, что если яхта придет в бухту Туфельд, нам будет легче добраться до побережья? Нет. Но тогда нам навстречу сможет выйти отряд матросов. У нас впереди самая трудная часть пути. Придется топором прокладывать себе путь. Что скажете вы, майор? Вы все время молчите? Айртон говорит, как человек умный и осторожный. Тогда нам остается выбрать гонца. Кто решится отправиться с письмом? С вашего позволения, милорд, поеду я. Я знаю этот край. Я могу выпутаться там, где другой погибнет. Дайте мне письмо, и я ручаюсь. Через неделю Дункан будет в бухте Туфельд. Ну что ж, Айртон, вы человек смелый. Отправляйтесь. Милорд, как вы пишете имя Айртон? Так же, как оно произносится. Вы ошибаетесь. Это имя пишется Айртон, а произносится... Бен Джойс. Бросьте оружие, Макнапс. Видит Бог, я не хотел крови, господа. Прощайте! Милорд, пошевелите пальцами. Ну, все в порядке. Они скрылись. Вот это-то меня и беспокоит. Я бы предпочел с ними встретиться лицом к лицу. Не так страшен тигр на равнине, как змея среди высоких трав. Как вы себя чувствуете, милорд? Рана несерьезная, пуля не задела кость. Нельзя здесь сидеть сложа руки. Каторжники с минуты на минуту могут вернуться. Тогда все дороги будут отрезаны.
Говорите яснее, Джон. То, что мы хотели сделать до предательства Айртона, теперь еще более необходимо. Вы имеете в виду гонца в Мельбурн? Да. Я приведу Дункан к восточному побережью в бухту Туфольд. И вместе с отрядом матросов начнут двигаться по 37-й параллели навстречу... Я категорически против, чтобы поехал Джон Манглс. Он все-таки капитан Дункана. Он не должен рисковать своей жизнью. Господа, поеду я. Ну почему именно вы? Да потому что... Друзья. Я вижу, каждый из нас готов пожертвовать жизнью. В таком случае бросим жребий. Ну что ж, это идея. Хорошо, но только вы, милорд, не должны принимать участие в этом. Почему? Потому что вы ранены. Я себя прекрасно чувствую. И никому не уступлю свою долю риска. Итак, господа, кто вытащит сломанную спичку, тот едет. Ваша очередь, Паганель. Милорд. Ваша очередь, Джон. Нет. Олбинет. Я пойду седлать лошадь. Ну что ж, господа, я считаю, что выбор достойный. Конечно. Тем более вы только что доказали свою находчивость, Олбинет. Желаю удачи. Благодарю. Я готов отправиться немедленно. Паганель, садитесь, я продиктую вам письмо Тому Можно Остину. вас на минуту? Слушайте меня внимательно. Если вы... Вы готовы, Паганель? Тому Остину, Мельбурн, Дункан. Приказываю Тому Остину немедленно выйти в море. И вести Дункан к восточному побережью Австралии. Зеланд. Аланд. К восточному побережью Австралии. Аланд. Паганель. Паганель. А? Что с вами? Да. Вести Дункан. Как вы сказали? К восточному побережью Австралии. Почему Австралия? Да. К восточному побережью. Аланд. Зеланд. Аланд. Зеланд. Скоро стемнеет. Не надо мешкать, господа. Мы рассчитываем на вас, мой друг. Я не подведу вас, милорд. Роберт, Храни вас Господь. подержи лошадь. Прощайте. Ага. Прошу вас, Олбинет, не забудьте про этот поворот. До свидания. До свидания. До свидания, Олбинет. Удачи. До свидания.
Не надо стрелять! Он же убил Фила Джексона. Мы скоро рассчитаемся с ними сполна. Теперь Дункан наш! Ну, с Богом. Будьте осторожны, друзья. Ничего, друг мой. Рана скользящая. Письмо. Бен Джойс. Что? Письмо у Бен Джойса? Они захватят Дункан. Потерпите, потерпите, друг мой. Пираты, пираты. Вот оно что. Вот их гнусная цель. Они хотят перебить мою команду и захватить Дункан. Боже мой. Неужели Дункан станет пиратским судном? Они же будут грабить и убивать мирных людей. Мы должны опередить этих негодяев. Каким образом? Каторжников нет, путь свободен. Я предлагаю идти к берегам Сноу-Ривер. Но мы не сможем переправиться через реку. А нам и не нужно переправляться. Мы спустимся по реке к ее устью, а там недалеко до Мельбурна. Что, на плоту? Вот именно, на плоту.
себя чувствуете, Олбинет? Спасибо, мне лучше. Эдуард, он очень плохо. Олбини дальше не пойдет. Сколько нам осталось? Миль 10-12. Ну что ж, тогда понесем его. Господин Макнапс. Да, Олбини? Я давно хотел вас спросить. Как вы узнали, что этот человек и есть Бен Джойс? Позавчера вечером я отправился посмотреть, не идет ли кто за нами следом. Уж очень все это было подозрительно. Внезапный падеж лошадей и поведение этого боцмана. Я вернулся той же дорогой, которой мы ехали. Оказалось, что следы нашего отряда очень хорошо видны на земле. А там, где колеса фургона не оставляли следов, очень хорошо заметен след трилистника на подкове моей лошади, милорд. Вскоре я увидел двух всадников, которые ехали по нашему следу. В одном из них я узнал того неприятного парня, кузнеца из Блэкпойнта. Я подслушал их разговор. Кузнец сказал: этот Айртон не человек, а сущий дьявол. На что другой ответил: зови его просто Бен Джойс, он заслужил это имя. Ну, остальное может рассказать Роберт. Он встретился лицом к лицу с этим негодяем из Блэкпойнта. Роберт, ты испугался? О, нет. Он вел себя как настоящий мужчина. Он чуть не пристрелил этого мерзавца. А знаете, эта сестра меня спасла. За кустами послышался крик. Вой и Олбинета вызвали меня. И тогда нас сразу стало как бы трое. Бандит испугался и убежал. Значит, Айртон специально заманил нас сюда. Да. И от самого побережья бандиты идут по нашему следу. И этот негодяй вовсе не матрос с Британии. Думаю, что настоящее имя этого человека действительно Айртон. Бен Джойс его кличка. Конечно же, он знал Гарри Гранта. Возможно, действительно был боцманом на Британии. Выходит, капитан Грант все-таки в Австралии? Возможно. Бесспорно только одно. Айртон и Бен Джойс одно и то же лицо.
Проспали. Проспали. Вставайте, капитан. Проспали. Проспали. Милорд, вставайте. Мы в открытом море. Что? Что случилось? Нас вынесло в океан. Где же берег? Вот дьявол. Неизвестно. Роберт, наверх. Что произошло, Эдуард? Мэри. Надо хотя бы развернуться. Нас вынесло в открытое море. Роберт. Ну что там, Роберт? Сейчас. Сейчас. Нет, это бессмысленно. Что же нам предпринять? Милорд, мы пропали, да? Мы попали в сильное течение. Нас уносит все дальше от берега. Открытое море. Роберт. Ничего не вижу. Туман. Прощай, Дункан. И все наши надежды. Земли уже не видно. Нас несет на юго-восток. К Новой Зеландии. К Новой Зеландии? Ну, тем лучше. Это, конечно, нарушает некоторые наши планы, но право, Новая Зеландия стоит того, чтобы ради нее претерпеть некоторые неудобства. Представьте себе, огнедышащий вулкан, потоки лавы по склонам, абсолютно дикий край, дикие нравы, там до сих пор сохранился каннибализм. Да, веселенькую картину вы нарисовали, месье Паганель. То-то обрадуются дикари, когда увидят, что прибило море им на ужин. Берег есть берег. И надо на него как можно скорее выбраться. Воды у нас осталось ненадолго. Что вы предлагаете, Джон? Действовать? Пить. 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 Ну, а теперь ты сам, Роберт. Угу. Милорд, Олбинет зовет вас. Потерпите, мой друг. Я умираю. Нет-нет, Олбинет. Мы еще поборемся. Милорд, когда вы вернетесь на корабль, запишите в судовой журнал, что я до конца выполнил свой долг.
Примерно метр в секунду. 3600 метров в час. 48 миль в сутки. Есть еще надежда, что мы будем дышать, когда наш ковчег прибьет к берегам Новой Зеландии. Где сразу же попадем в желудки дикарей. Какой отвратительный обычай. Ну почему? Рыбы едят рыб, свиньи едят свиней. Подобные пожирают себе подобных. Вы защищаете каннибализм, любезный Паганель. Не защищая, а обосновываю. Некоторые племена маори утверждают, что, пожирая врага, они уничтожают его духовную сущность, и тем самым к ним переходит его душа, силы, доблесть. Интересно. Как они едят? Европейцев живыми или... А? Вы мне напоминаете того англичанина, которого людоеды тащат на костер и спрашивают, как вас зовут. Зачем вам это теперь? Отвечает он. Как зачем? Для меню. Только к исходу 4-й недели измученные мореплаватели увидели впереди берега Новой Зеландии. Куда ты везешь нас, вождь?
Какие новости, Каратете? Плохие, великий вождь. Много наших воинов погибло. Каждый воин Маори может убить 2 англичан. Но что делать, когда появляется 3-й? Я не вижу Тагонгу. Наш брат Тагонга попал в плен к англичанам. Табу! Отведите их в тюрьму. Они собрались вокруг вождей. Размахивают руками, завывают. Вождь им что-то говорит. О, расходятся. Роберт, отойди. Вожди идут сюда. Они не обыскали меня. Но это оружие не для них, а для нас.
Ты англичанин? Да. А эти? Эти люди такие же англичане, как и я. Мы путешественники. И никто из нас не принимает участие в войне, которую вы ведете с Англией. Англичане наши враги. Они захватили нашу землю. Убивают. Сжигают наши дома. Они поступают жестоко. Мы не оправдываем их. Но мы не можем отвечать за поступки своих соотечественников. Я хотел бы вырвать у тебя сердце. Я хотел, чтобы головы ваши висели на этой изгороди. Но Тагонга, верховный жрец нашего бога, попал в руки твоих братьев. Наш бог велит нам его выкупить. Как думаешь, согласятся англичане обменять тебя на нашего Тагонгу? Отвечай. Стоит ли твоя жизнь жизни нашего Тагонги? Нет. У себя в стране я не жрец и не вождь. Значит, твои не согласятся взять тебя в обмен на Тагонгу. Одного меня нет, а всех, быть может. У нашего племени принято менять голову на голову. А вы предложите обменять вашего жреца на этих двух женщин. Они занимают высокое положение у себя в стране. Ты надеешься обмануть Кайкуму? Ты думаешь, Кайкуму не умеет читать в человеческих сердцах? Это твоя жена. Моя. Она моя. Табу! Табу! Вождь! Лазутчик из лагеря англичан! Ты пришел из лагеря англичан? Да, вождь. Видел ли ты пленника, нашего Тагонгу? Да, вождь. Он жив? Его больше нет с нами, вождь. Англичане расстреляли его. Вы все умрете. Но не сейчас.
Джон, вы слышали, о чем просила леди Гленнерван своего супруга? Если муж имеет право убить свою жену, чтобы избавить ее от позора, то жених имеет право убить свою невесту. Вы же давно считаете меня своей невестой, Джон. Могу ли я надеяться на вас, Джон? Да. Но у вас нет оружия. Я никому тебя не отдам. Если бы с нами был господин Паганель, уж, наверное, он что-нибудь придумал бы. Дай Бог избежать ему нашей участи. Что это? Вулкан. Если завтра нам суждено умереть, я уверен, что мы это сделаем как люди смелые, как истинные христиане, готовые предстать перед высшим судом. Бог, читающий в наших душах, знает, что мы стремились к цели благородной. Если завтра нас ждет смерть, значит, такова его воля. И как бы ни был жесток приговор, мы не станем роптать. Но здесь нас ждет не только смерть, но и пытка. Возможно, бесчестие. И эти две женщины... Джон, я понял, что ты обещал Мэри то же самое, что я обещал леди Элен. Как ты намерен поступить? Мне кажется, я имею право выполнить это обещание. Тогда сделаем это немедленно. Кто знает, может быть, у нас уже не будет времени на это. Прибережем это крайнее средство до последней минуты. Ее может не быть. Будем надеяться. А теперь нам надо ложиться спать. Да-да, спать. Нам нужны будут силы. Мы должны показать этим дикарям, как умеют умирать шотландцы. Они положили покойника на возвышение. Ходят вокруг него, плачут. Вот ведут какую-то женщину. Вдову вождя.
Господи! Вождь! Он убил ее! Ее кладут рядом с покойником. Вот еще ведут кого-то. 6 человек. Туземцы. Руки связаны. Это рабы вождя. Неужели их тоже убьют? Что там произошло? Они их... Ничего особенного. Они собираются позавтракать. До ужина у нас есть время. Мы у них в вечернем меню. Наших стражей осталось 2. Нет, 3, вон еще 1. Самое время напасть на них. Ну а дальше? С нами женщины. Дальше по обстоятельствам. Главное вырвать у них оружие. Подождите, майор. Джон, станьте тут. Надо заманить их сюда. И когда они войдут... Тише, тише. Слышите? За стенкой кто-то скребется. Мышь роет нору. Слышите? Вот это сейчас мы выясним. Мышь это или человек? Тихо. Держите. Еще. Паганель, откуда вы? Подождите, подождите. Наблюдайте за дикарями. Они сидят у костра. Ужинают. Паганель, вы могли здесь оказаться только благодаря своей гениальной рассеянности. Следуйте поодиночке за мной. Смелей, смелей.
Великий Умбут-Хумбу, об одном я тебя прошу. Когда ты проснешься, я уже слышу могучие хрипы в твоей груди. Опусти в царство вечных теней тело храброго вождя Каратете. Он достоин этого. Табу! Вы знаете наши обычаи. Никто не смеет теперь ступить на склоны этой священной горы. Того, кто нарушит запрет, ждет немедленная смерть. Осторожно. Идет. Майор, идите сюда. Похоже, туземцы оставили деревню. Посмотрите, друзья, как красиво! Тихо! Сюда! Сюда, друзья! Быстрее! Погоня! Вот этот знак, майор. Поторопитесь, Паганель.
Очень много. Больше нет сил. Не могу я больше. Вставай. Вставай. Все кончено. Смотрите, дикари дальше не идут. Давайте. Вперед, друзья! Вперед!
Париж, мсье. Мы уже под мостами. Иду. Мне осталось поставить только точку. А что это так? Смотрите на меня, будто я только что воскрес. Так оно и есть, Анри. Значит, вы все-таки отправили меня на тот свет? Так уж случилось. Осмелюсь доложить, мсье. Нехорошо это, не по-христиански. Вы накличете мне преждевременный конец и... Напротив, Анри, я готовлю вам бессмертие. О, прошу, знакомьтесь. Мадам, это и есть Жюль Верн. Очень Жюль, рада. поверь, для меня большая честь представить тебе мою дорогую гостью. Марка Вовчок, писательница. Марка Вовчок. Славянское имя, я не ошибаюсь, и, по-моему, мужское. Жорж Зант тоже мужское имя. Помужа Маркович. Мария Александровна. Искренне рад, мадам. Что ж, по крайней мере, Жюль, одно требование ты выполнил. Книжка получается довольно толстая. Жюль, газеты комментировали каждый этап твоего путешествия. Говорят, ты был принят самим папой. О чем же ты говорил со святым отцом? Я старался помалкивать, иначе святой отец сразу разгадал бы во мне безбожника. Правильно. Никогда нельзя упускать возможности помолчать. Так вот, что я хотел предложить. Мадам Маркович пишет на русском и украинском языках. Французский же знает как свой родной. Послушай, Жюль, твои книги переводят в России дурно, неточно, тяжело. Поэтому я намерен предоставить мадам Маркович право на перевод всех твоих романов. Соглашайся, вы будете счастливы взаимно. А? Неужели в России знают меня и читают мои книги? Читают, любят, ждут новых, охотятся за ними и даже запрещают. Запрещают? Да. Представьте, недавно министр внутренних дел господин Валуев приказал изъять из ученических библиотек ваше путешествие к центру Земли. Вот как. Его резолюция – книга безнравственна по своей тенденции. Пожалуй, самая оригинальная рецензия на мою книгу. Но Россия состоит не только из Валуевых. Образованная Россия любит вас. У вас восхитительный талант. Благодарю. И сердце, способное еще больше его возвысить. А как Тургенев? Мне бы очень хотелось с ним познакомиться. Тургенев. Он сейчас в Париже, с Верду. Вам надо обязательно с ним встретиться. Это очаровательный человек. И настоящий писатель. Великий писатель. Записки охотника. Я читал их трижды. О. С их страниц словно исходит аромат русских степей, лесов, рек. А какие характеры? Нет, мне так никогда не написать. Ну что, у вас свой путь в литературе, и я бы не назвала его легким. Месье Цель рассказал мне сюжет вашего романа. Я сгораю от нетерпения узнать судьбу ваших героев. Нашли ли они этого мужественного капитана? Ну что ж, я расскажу вам.
Мне и самому не терпится похвастаться, как я удачно придумал концовку. Все кончено. Смотрите, дикари остановились. Они дальше не пойдут. Вперед! За мной! За мной! Скорее! Скорее! Ходите! Ослы! Вот, не забывайте. Попробуйте-ка взберитесь на эту гору. Дремучие ослы! Вы величайшие олухи на всем Тихом океане! Это же могила вождя. Да, мой мальчик. Здесь похоронен их вождь. И поэтому на эту гору наложено табу. И никто никогда под страхом смерти не имеет права подняться сюда. Сам Бог хранит нас. Тут вы ошибаетесь, сударыня. Бог сейчас на стороне дикарей. Он даже придумал кару для нас. О, да здесь ружья английского образца. Неплохо придумано. Брать оружие на тот свет. Очевидно, для охоты вечной жизни. Этот арсенал мы используем лучше, чем покойный. Ага. Ну что ж, у нас есть вода и пища. И огонь в земле. Настоящий рай. Я предлагаю здесь основать колонию и жить до конца наших дней. Какой же ужасной смертью угрожаете вы нам, Паганель? Смертью святотатцев? Карающее пламя у нас под ногами. Но и со вчерашнего же дня он стоит здесь, этот вулкан. Надеюсь, недельку-другую он подождет? У Маори обычай сжигать своих покойников. А вождя они не сожгли. Почему? Стало быть, как животные чувствуют приближение землетрясения, так эти дикари догадываются о предстоящем извержении. И поэтому они покинули свою деревню. Она обречена, потому что находится на склонах вулкана. Значит, покойник все равно сгорит. Но сгорит вместе с нами. О чем вы тут шепчетесь, друзья? Мисс Мэри и леди Элен доказали, что умеют смотреть в лицо опасности. С ними можно говорить откровенно. Что же вы молчите, Паганель? Что, провидение готовит нам новые испытания? Да. Вы считаете, что этой горе осталось жить недолго? На этом месте скоро будет кратер вулкана. Сколько же нам осталось? Ну, когда бы ни началось извержение, Маори не уйдут отсюда, пока не убедятся, что мы погибли. Значит, надо убедить их в этом прежде, чем мы на самом деле погибнем. У вас есть идеи, майор? Только бы уговорить новозеландского Плутона подождать до темноты. И что тогда? Вон, видите тот гребень? По нему мы можем забраться на соседний вулкан.
Неплохая идея. Они нас ждут внизу, а мы пойдем наверх. Но чтобы подняться на тот гребень, сначала надо спуститься по склону. И тогда мы будем на расстоянии выстрела из маурийского ружья. Лучше умереть от пули, чем в желудке дикаря. Да, богатый выбор. Что-то наши друзья затихли. О, да их стало еще больше. Смотрите, они разложили костры. И наверняка будут ждать до второго пришествия. Что-то становится жарко. Как бы не вспыхнула вся эта постройка. Там что-то гудит и клокочет. Это магма, мой мальчик. Рано или поздно она найдет выход, и здесь будет новый Везувий. Выходит, мы сидим на пороховой бочке? Черт знает что. О чем они думали? Что вы там ищете, Макнапс? Снарядить человека для вечной жизни, не оставить ему даже понюшки табаку. Да будет вам известно, что новозеландцы не курят, майор. А они, в отличие от вас, берегут свое здоровье. Вот вам и ответ на вопрос, чего нам не хватает на этой горе. Табаку. Поэтому я не хочу оставаться здесь ни одного лишнего часа. Прошу к столу, господа. Мэри, вы замечательная хозяйка. Можно позавидовать вашему будущему мужу. Что это у вас, Паганель? В самом деле, что это означает, Благодарю месье вас. Паганель? А теперь, дорогой друг, может, вы расскажете, что с вами произошло? Да-да, расскажите, месье Паганель. Да, право, в моей истории нет ничего интересного. Ну-ну, не скромничайте, мой друг. Судя по всему, вы провели без нас бурную жизнь. Что же с вами произошло, господин Паганель? Да ничего особенного. Я, так же, как и вы, попал в плен к одному туземному племени. И вас не съели? Как видите, нет. Более того, вас приняли за своего. Если вы хотите, расскажите за меня, пожалуйста. Ну что вы. Что вы, мой дорогой? Я столь высокого мнения о ваших достоинствах, что не удивлюсь, если узнаю, что эти дикари избрали вас своим вождем. Вы почти угадали. Я действительно стал другом их вождя. Месье Паганель, мы все сгораем от нетерпения. Ну, хорошо, хорошо. Ну, я расскажу. Как вы помните, судьбе было угодно, чтобы я избежал вашей участи. Ну, я собирал цветы, вдруг услышал чьи-то крики, шум, выстрелы. Я выглянул из кустов и увидел, что вы в окружении дикарей. Я видел, как вас связали, втолкнули в пироги. Ну, я побежал за вами. Потом я переплыл реку, и вдруг из кустов выскочили два дикаря. Таким образом, я, как и вы, попал в плен. Но только, конечно, к другому маорийскому племени. А потом меня привели к вождю. Он принял меня враждебно, пока не увидел эти знаки на моей груди. А больше всего ему понравился. Но я пренебрег нашей дружбой и при первом же удобном случае бежал. А что означают эти знаки у вас на груди, господин Паганель? На заре человечества, когда между континентами, возможно, и не было еще океанов, люди разговаривали на языке знаков, жестов и понимали друг друга, как нам этого не хватает. Поэтому маорийский вождь понимает то, что нарисовал патагонский вождь. А знаки на моей груди, ну, вероятно, они означают, что я занимаю высокое положение в своем племени. И это соответствует истине. Я надеюсь, вы не шутите, майор?
Пора. Эта ужасная смерть ждет каждого, кто нарушит табу. Тихо! Здесь только что были люди. Костер. Угли еще горячие.
Океан! Океан!
Дункан и каторжник. Смотрите! Помостик! Я вижу его! Он машет нам! Эй! Нам! Последние усилия, друзья! Скорее, стреляйте! Память? Да, так что наш Бедный Олбинет. А где же каторжники? Каторжники? Какие каторжники? Ну, те негодяи, что напали на яхту. На какую яхту? На вашу, милорд? Конечно, Том. На Дункан. И как случилось, что вы курсируете у берегов Новой Зеландии? По вашему приказанию, милорд? По моему приказанию? Так точно. Я лишь выполнял предписание, содержащееся в вашем письме. В моем письме? Да, милорд. Оно написано не вами, но подпись ваша. Подождите, Том. Здесь надо хорошенько разобраться, а то мне кажется, что я вижу сон. Так вы говорите, вы получили письмо? Да, получил. И доставил вам его Бен Джойс? Нет, милорд. Матрос по имени Айртон, боцман Британии. Ну, Бен Джойс и Айртон – это одно и то же лицо. И что же было в этом письме? В нем содержался приказ покинуть Мельбурн и направиться к восточному побережью... Австралии. Австралии? Нет, не Австралии. Новой Зеландии. Да, Австралии, Том, Австралии. Австралии, Том, Австралии. Нет. Нет. Здесь что-то не так. Нет. Ну, успокойтесь, Том. Такова была воля провидения. Это невозможно. Я не мог ошибиться, милорд. Айртон прочел это письмо так же, как и я. Он-то как раз, он и хотел, чтобы я, вопреки приказанию, направился к берегам Австралии. Айртон? Да. Айртон уверял меня, что это ошибка, и что назначенное место встречи – бухта Туфольд. У вас сохранилось это письмо? Конечно, мистер Макнапс. Сейчас принесу. Угу. Ну, знаете, Паганель, это было бы уж слишком. Вот. Так. Приказываю Тому Остину сниматься с якоря и двигаться вдоль 37-й параллели к восточному побережью Новой Зеландии. Что ж, любезнейший Паганель, счастье, что вы еще нас не услали в Индокитай. О, Джон, прекрасно. Ну, а теперь, Паганель, отвечайте мне чистосердечно. Я признаю, что ваша ошибка оказалась счастливой, потому что если бы не вы, наше судно захватили бы каторжники. И если бы не вы, мы бы снова оказались в руках у дикарей.
Ну, ради бога, скажите мне, какая непостижимая причуда заставила вас написать «Новая Зеландия» вместо Австралии? А, Паганель? Ну, а вы, Том, вам не показался странным приказ курсировать у берегов Новой Зеландии? Признаться, милорд, я был очень удивлен, но я не привык обсуждать приказы и повиновался. А разве вы поступили бы не так? Да, Том, я поступил бы так же. Я решил, милорд, что в интересах Гарри Гранта надо идти туда, куда вы приказываете. Очевидно, подумал я, вы отправляетесь в Новую Зеландию на каком-нибудь судне, а мне следует ждать вас у ее восточного побережья. Когда боцман Айртон узнал, куда направляется судно... Айртон? Да. Он на яхте? Да, милорд. Где он? В одной из кают под стражей. Вы взяли его под стражу? Когда Айртон увидел, что яхта идет к Новой Зеландии, он пришел в ярость. Хотел заставить меня изменить направление судна. Всячески угрожал мне и, наконец, стал подстрекать команду к бунту. Тогда я понял, что это опасный тип, и решил изолировать его. Приведите его. Итак, Айртон, мы с вами находимся на том самом Дункане, который вам так и не удалось захватить. Говорите же, Айртон, говорите. Мне нечего сказать, милорд. Я имел глупость попасть к вам в руки. Поступайте, как вам будет угодно. Скажите для начала, как вас называть? Бен, Джойс или Айртон? Были или не были боцманом на Британии? Послушайте, Айртон, только откровенное признание может облегчить ваше положение. Я последний раз спрашиваю, вы будете отвечать или нет? Нет. Пусть правосудие само изобличит меня. Здесь не суд, Айртон. И я не заставляю вас свидетельствовать против самого себя. Но вы хорошо знаете, какими поисками мы заняты. И одно ваше слово может навести нас на утерянный след. Будете говорить? Нет. Хорошо, Айртон. Может быть, вы скажете, где потерпело крушение Британия? Ничего вы от меня не узнаете. Можете повесить меня, если хотите. Поднять желтый флаг. Повесить? Здесь нет ни судей, ни палачей, Айртон. Хорошо. На первой же стоянке вы будете переданы английским властям. Айртон, если вам хоть что-то известно о Гарри Гранте, скажите об этом хотя бы этим несчастным детям. Я очень мало знаю о Гарри Гранте. Вряд ли это вам поможет напасть на утерянный след. Ну так говорите, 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 Айртон. Пожалуйста. Итак, милорд, вы намерены передать меня английским властям? Да, Айртон, и это будет только справедливо. Значит, вы не согласились бы дать мне свободу? Я не могу этого сделать. Я и не прошу об этом. Что же вы хотите? Нечто среднее между виселицей и свободой. То есть? Высадите меня на одном из необитаемых островов Тихого океана. Я уж там выпутаюсь, как сумею. К тому же будет время подумать, стоит ли раскаиваться или нет. Если я вам пообещаю сделать то, о чем вы просите, вы мне расскажете все?
Все, что я знаю. Ну так рассказывайте, Айртон. Я еще раз предупреждаю вас, господа, что знаю о Гарри Гранте немного. Сделка эта будет для вас менее выгодна, чем для меня. И все же расскажите, Айртон, все, что знаете. И прежде всего скажите, кто вы такой? Я действительно Том Айртон. Боцман Британии. 12 марта 1959 года я покинул Глазго на корабле Гарри Гранта. Мы искали место в Тихом океане для шотландской колонии. Гарри Грант был рожден для великих дел, но у нас с ним возникали часто серьезные столкновения. Его характер не по мне. Я не умею беспрекословно подчиняться. А когда Гарри Грант принимал какое-нибудь решение, кончено. Всякие возражения бесполезны. Это железный человек. Он строг и к себе, и к другим. Но все же я осмелился восстать против него. Я попытался поднять мятеж среди команды и захватить корабль. Прав ли я был тогда или виноват? Теперь не важно. Как бы то ни было, Гарри Грант, недолго думая, высадил меня 8 апреля 1960 года на западном побережье Австралии. Стало быть... Я предупреждал вас, милорд, что сделка эта не будет выгодна для вас. Я ничего не знаю о дальнейшей судьбе Гарри Гранта. А моя история... Я встретил шайку только что бежавших из тюрьмы каторжников и присоединился к ним. Под именем Бена Джойса я стал главарем шайки. Моей мечтой было захватить какое-нибудь судно. Тут появился Дункан. Вы сами рассказали о крушении Британии и о том, что судно разбилось на 37-й параллели. Я не колебался ни секунды. Я решил завладеть судном. Но Дункан нуждался в ремонте, поэтому я дал ему возможность уйти в Мельбурн. Остальное вы знаете. Айртон, не помните ли вы, каковы были планы капитана Гранта? Довольно смутно. Все-таки постарайтесь вспомнить. Даже самый незначительный факт может навести нас на правильный путь. Я знаю, что капитан Грант собирался побывать в Новой Зеландии. Совершенно верно. Однако в документе нет никакого намека на Новую Зеландию. На это я уж не могу вам ответить. Хорошо, Айртон, вы сдержали свое слово, я сдержу свое. Мы обсудим, на каком из островов вас высадить. Впереди риф Мария Тереза. Насколько мне известно, остров необитаем. Кстати, он лежит на 37-й параллели. Сколько до него? Дня 3 пути. Мы осмотрим этот остров и там решим. Идите, Айртон, в свою каюту и ждите нашего решения. Этот негодяй мог бы стать настоящим человеком. Жаль, что его способности направлены во зло. А Гарри Грант? Боюсь, что найти его невозможно. Бедный отец. Кто скажет теперь, где ты? Я. Да, я. Паганель, вы знаете, где капитан Грант?
Да, насколько это вообще возможно. Как же вы это узнали? Да все из этого же документа. Вы сначала выслушайте, майор Макнапс, а потом Я молчал до сих пор, потому что был уверен, что вы мне не поверите. А Айртон подтвердил мое предположение. Значит, в Новой Зеландии. Да. Выслушайте меня и судите сами. Эта ошибка в письме, которая нас спасла, была не случайной. Когда мне диктовали письмо, у меня из головы не выходило слово «Алланд». Зеланд. Слово «Алланд», «Онленд» прочлось нами как на землю. А в действительности это конец слова «Зеланд». Зеландия. Какой вы, однако, фантазер, Паганель. И так легко отказываетесь от своих прежних доводов. Как же вы тогда истолковываете слово «Оустрел»? Ну, так же, как и раньше, южные страны. Хорошо. А обрывок слова «энди», который сначала истолковывался как слово «эндианс», индейцы, а затем как «эндижан», туземцы, как вы теперь его понимаете? Третье и последнее толкование этого слова «эндижанс». Нужда, лишение. И почему же вы держали 2 месяца в тайне это новое толкование? Я не хотел понапрасну обнадеживать вас. Кроме того, мы уже находились в Новой Зеландии. Где мы не встретили никаких следов, Гарри Грант. Зато мы увидели, как там обращаются с англичанами. Роберт, ты уже мужчина. Ты должен мужественно перенести эту горькую истину. Может быть, нам даже удастся найти какие-нибудь останки Британии. Но люди... «7 декабря 1865 года Дункан бросил якорь в виду необитаемого острова. На английской морской карте он был обозначен как остров Мария Тереза. Дикая коза. Это животное боится человека, значит, оно знакомо с ним. Сюда! А может быть...
Смотрите, на бамбуке след топора. Роберт! Британия. Британия. Я отказываюсь что-либо понимать, но как могли останки Британии оказаться на этом острове, когда в документе нет даже намека на его упоминание? Однако этот остров тоже находится на 37-й параллели. Да, но в документе... Не будем отчаиваться, друзья. И обыщем весь остров.
Успокойся. Роберт. Кто вы? Отвезем его на корабль. Может, общение с людьми вернет ему разум. Итак, мы уже знаем о судьбе двоих из тех 3, кто потерпел крушение. Да. Один умер, другой сошел с ума. Должен быть 3-й. И он здесь. Только не это. Лучше смерть. Он плачет. Плачешь? Значит, ты снова становишься человеком. Я не верю. Не могу поверить в то, что мой отец может превратиться в такое. Если бы вы его видели, Джон. Успокойтесь, Мэри. Я уверен, что я еще пожму его благородную руку и скажу ему. Вы знаете, что я ему скажу. Он жив, правда? Он жив. Такие люди, как мой отец, не умирают, не доведя дело до конца. Конечно, Мэри. Успокойтесь. Что с вами? Вы слышали? Это голос моего отца! Роберт! Успокойтесь, Нет, прошу нет, вас. нет, это мой отец. Вам показалось, Мэри. Нет, нет, нет. Быть. Это мой отец. Что, сестра? Роберт, там на берегу наш отец. А? Я слышала его голос. Там? В чем дело, Джон? Мэри, что случилось? Он кричал: помогите, помогите! И вы узнали его голос, дитя мое? Да, милорд, я не могла ошибиться. Это мой отец. Не может быть на таком расстоянии. Мэри говорит правду. Я верю ей. Наш отец там. Он зовет нас. Милорд, прикажите спустить шлюпку. Но Мэри могла ошибиться. Сейчас ночь. Нет. Может, подождем до утра? Если вы не хотите, чтобы я добрался до берега вплавь, прикажите спустить шлюпку, милорд. Вахтенный! Шлюпку правого борта на воду! Смотрите, там могу! Все на берегу! Это отец! Отдайте, ребята, раз! Это голос отца! Раз! Седьмого июня 1860 года Британия разбилась о рифы. Море так бушевало, что на берег удалось выбраться только 2 матросам – Бобу Лирсу, Джо Беллу и мне. Моя команда погибла. Боб Лирс скоро умер от ран, и мы остались вдвоем. Мы могли надеяться только на Господа Бога и на самих себя. Каждый день и каждый час нам приходилось бороться за свою жизнь. Мой товарищ потерял надежду и отчаялся. Он опустился, перестал следить за собой и больше не смотрел в сторону моря.
Я упустил момент, когда в нем произошел этот внутренний надлом. А потом было уже поздно. Мои слова не действовали на него. Уговоры он принимал сначала равнодушно, а потом враждебно. Наконец, рассудок его помутился. С момента кораблекрушения это был самый тяжелый удар, который нанесла мне судьба. Потерять товарища. Единственное живое существо, которое понимало тебя, с которым можно было поделиться своим горем. Просто поговорить на человеческом языке. Я понял, что такая же участь уготована и мне. Вы спросите меня, что было самым трудным для меня за эти 4 года? Вот это. Остаться человеком. Когда человек попадает в исключительные условия, и небо посылает ему одно испытание за другим, и даже силы природы восстают против него, это всегда самое трудное. Сохранить право называться человеком. Мэри и Роберт успели рассказать мне о вас. У меня ощущение, что мы с вами давно знакомы. Сэр, позвольте мне просить руки вашей дочери. Браво, Джон. Наконец-то вы решили сказать эти слова. Милорд, и вы, сударыня, благословим наших детей. Мисс Мэри, Джон. поздравляю. Спасибо. Поздравляю. Извините, капитан. Скажите же, наконец, что содержалось в вашей таинственной записке? Да, капитан, помните ли вы содержание записки дословно? Конечно, помню. Не проходило и дня, чтобы я не вспоминал этих слов. Ведь на них была вся наша надежда. Скажите нам эти слова, откройте их. Наше самолюбие задето за живое. А какая из 3 записок вас интересует? Да, но разве они были не тождественны? Тождественные, за исключением одного названия. Скажите нам французский вариант записки. Он был наименее испорчен водой, и мы главным образом основывались на ней. Вот этот текст, слово в слово. 7 июня 1860 года трехмачтовое судно «Британия» из Глазго потерпело крушение в 1500 лье от Патагонии, в южном полушарии. 2 матроса и капитан Грант добрались до острова Табор. А какой остров Табор? Это же риф Марии Тереза. Совершенно верно, господин Паганель. На английских и немецких картах Мария Тереза, а на французских Табор. Ой, какой же я осел. Я не должен был забывать об этом двойном названии острова. Ой, это ошибка непростительная, недостойная секретаря географического общества. Географ. Я опозорен. Я опозорен. Не отчаивайтесь. Успокойтесь, господин Паганель. Знаете ли вы, что даже сам великий Гумбольдт... Я знаю только то, что я большой осел. К тому же ученый. Это я, Айртон. Вижу, капитан. Рад видеть вас в добром здравии. Я, видимо, допустил большую ошибку, высадив вас в обитаемых местах. Вы сейчас останетесь вместо меня на этом острове. Я надеюсь, вы раскаетесь в том зле, которое причинили людям. Все может быть. Итак, вы хотите, чтобы я высадил вас на необитаемом острове? Да, милорд. Остров Табор вам подходит?
Вполне. А теперь я хочу сказать вам напоследок несколько слов. Вы останетесь один, но не будете затеряны и отрезаны от мира, как капитан Грант. Люди все-таки будут помнить о вас, хотя вы этого и не заслуживаете. Я знаю, где искать вас. Я это не забуду. Спаси вас Бог, милорд. Это вам пригодится. Эдуард, это так необходимо? Оставить здесь этого несчастного? Да, Элен, необходимо. Это искупление. Остров Тобор стал конечным пунктом путешествия. Двигаясь по 37-й параллели, участники этой необычной экспедиции пересекли 3 океана и 2 континента и совершили кругосветное путешествие. Оно длилось 1,5 года. 12 января 1866 года Дункан взял курс на север, к родным берегам Шотландии.